하나님 감사합니다. Господь, благодарим Тебя. 오늘 또 저희들 한 자리에 모아주셔서 감사합니다. Спасибо, что и сегодня Ты нас собрал в этом месте. 주님이 도와주셔서 저희에게 필요한 말씀을 올바로 이해하도록 역사하여 Помоги нам, 주시옵소서. Господь, и действуй так, чтобы мы правильно могли понять нужные для нас слова. 주님의 말씀에 또 순종함으로써 하나님께 영광을 드리는 삶을 살아가도록 인도하여 Веди нас, 주시옵소서. Господь, чтобы мы всегда сохраняли Слово Твое Божие, соблюдали, тем самым являли славу Тебе. 이 시간 주 성령께서 두루 역사하여 Верим, что в 주시옵소서. этот час Духом Святым Ты будешь действовать среди нас. 우리를 И 구속하시고 во имя 부활하신 искупившего нас и 예수님 воскресшего 이름으로 Господа 기도드립니다. Иисуса возносим эту молитву. 아멘. Аминь. 이사야 성경 3장 Исайя, 3 глава, да? 3장 1절부터 С 1 стиха 일단은 12절까지 по 12 будем 읽어보겠습니다. читать. 누가 이거리 형제님이 좀 Брат Игорь, вы 읽어주시겠어요? будете вести, а мы за вами идем. Вот Господь, Господь Саваоф, отнимет отнимет у Иерусалима и у Иуда посох и трость, всякое подкрепление словом и всякое подкрепление водой. Храброго вождя и воина, судью и пророка, разорливца и старца, пятидесятника вельможу и советника, и мудрого художника, искусного слова, и даму отроков начальники, и дети будут господствовать. И в народе один будет праведник, и каждый с ближним своим. Юноша будет нагло превозноситься над старцем, и простолюдин над вельможей. Тогда ухватится человек за брата своего, в семействе отца своего, и скажет: у тебя есть одежда, будь нашим вождем, и да будут эти взвалены под рукою твоею. А он с клятвой скажет: не могу исцелить ран общества, и в моем деле нет ни хлеба, ни одежды, не делайте меня вождем народа. Так рушился Иерусалим, и пал Иуда, потому что язык их и дела их против Господа, оскорбительны для очей славы Его. Выражение лиц их свидетельствует против них, и о грехе своем они рассказывают открыто, как содомляне, не скрывают горе душе их, ибо сами на себя навлекают зло. Скажите праведнику, что благо ему, ибо он будет кушать плоды дел своих, а беззаконнику горе, ибо будет ему возмездие за дела рук. Притеснители народа моего дети, и женщины господствуют над ним. Народ мой, вожди твои вводят тебя в заблуждение, и путь стезей твоих испортили. 이사야서 1장은 전체적인 것들을 요약을 하고 있죠. Первая глава Исаии, она в кратком виде представляет всю книгу Исаии. 하나님께서 유다와 예루살렘을 심판하실 것이다 라고 얘기를 하고 있습니다. Там говорится о том, что Бог будет судить Иудею и Иерусалим, 그렇지만은 Израиль, то есть. 1장 27절에 있는 것처럼 Но, тем не менее, как написано в 1 главе 27 стихе, 그들 중에서 하나님의 구원을 경험하는 사람도 있게 될 것이다 라고 소망을 주시죠. дается надежда, да, что среди них есть люди, которые испытают о себе спасение Божие. 자, 그다음에 우리 지난번에 했던 2장에서는 А в тот раз мы разбирали 2 главу, 시간을 훌쩍 뛰어넘어서 там идет прыжок через время, 천년 왕국에 대한 얘기를 하고 говорится о 있습니다. тысячелетнем царстве. 그리고 И 심판의 날인 주의 날에 대한 얘기를 также говорится о 하고 дне 있죠. Господне, да, то есть дне суда. 자, 그다음에 이제 우리가 읽었던 3장에서는 Теперь в 3 главе, то, что мы прочитали сегодня, 이제 유다에게 하나님이 심판하신다는 내용을 지금 쭉 얘기하고 있는 там 겁니다. описывается содержание, да, что Бог будет судить, судить Иудею. 자, 1절에 В 보면은 1 стихе 하나님이 예루살렘과 유다의 의뢰하며 의지하는 것을 제하여 버린다 그랬어요. что вот Господь да отнимет у Иерусалима и Иуды посох и трость, всякое подкрепление. 하나님과 언약이 있는 백성이기 때문에 그들은
하나님을 의지해야 됩니다. По идее-то, да, 1차적으로. прежде всего, поскольку они находились в завете с Богом, они должны были доверять все Господу. 근데 하나님을 Но 제외하고 они исключили Господа. 다른 것들을 의지하고 살았던 거예요. Они жили, да, доверяя чему-то другому. 자, 여기 보면은 이제 그 의뢰하는 것들이 И 나오잖아요. мы здесь видим, на что они полагались. 우리 먹을 것이 넉넉하다. 양식. Они считали, что у них много еды. 자, 마실 물도 И 넉넉하다. у нас есть всякое подкрепление и хлебом, и водою. 하나님께로부터 왔다는 생각을 안 하는 거죠. Тем самым они не думают, что ведь это все от Бога пришло к ним. 그 다음에 이제 사람들의 모습을 보세요. И посмотрите на облик людей. 용사와 전사와 Храброго вождя и воина, судью, и пророка, и прозорливца, 독술자, и 장로, старца, 50부장, пятидесятника, 귀인, мо사, вельможу, 공교한 장인, советника, 요술자. мудрого художника, искусственного словия. 이 사람들은 그냥 Все эти люди, 일반 백성이 아니잖아요. они же не простые люди, да, вот не относятся к простому народу. 무언가 능력이 있는 사람이거나 비교적 다른 사람보다 높은 자리에 앉아 있는 То 사람들. есть это они люди имели какую-то силу, да, либо если сравнить с другими людьми, все же находились на высоком положении. 자, 이거 다 제해버리겠다. 거기 3장 1절에 있는 것처럼 다 제하여 버린다 그랬죠. 유다에 의뢰하며 의지하는 것을 제하여 боришиде 3장 Но тогда 1절에 в первом стихе написано, что Господь Бог все это отнимет. 전부 다 제해버린다는 Все 거예요. это отнимет. 하나님 이외에 의지하는 모든 것을 다 없애버리겠다 그 То есть все 말이에요. это исчезнет, да, если они все, кроме Бога, доверяют чему-то другому. 그러니까 먹고 사는 것이 어려워지는 거고 То есть им будет все труднее жить, 그다음에 어디로 가야 될지를 что, 모르는 чем 거예요. питаться, куда идти, они не будут знать. 여기 인도자들도 다 제해버렸어요. Потому что были отняты все эти вот вожди. 그다음에 이제 4절에 보면은 И в 4 стихе 아이들이 방백이 되는 거예요. дети, они станут этими всякими вельможами, 적자들이 그들을 다스리고 начальниками, дети будут господствовать над ними, 잠시만요. отроки, дети. 아이들이 다스리면은 어떻게 되겠어요? А что же будет, если дети будут господствовать? 문자 그대로 아이라는 의미보다는 어리석은 자들을 얘기하는 Здесь 거예요. по дети, чем буквально понимать дети, имеется в виду, скорее всего, неразумные люди. 어리석은 자들이 이 정치 지도자가 돼버리면 Представьте, если неразумные люди станут политическими лидерами, вождями, 그 민족 망하는 거예요. то этот народ пойдет на погибель, так ведь? 자, 그러니까 백성들은 서로 학대하죠. И поэтому в народе будет угнетение. То есть народ будет 오절에. угнетаем, как в 5 стихе. 그 다음에 아이가 노인에게 교만하게 행하지요. А дети будут, то есть юноши будут превозноситься над старцем. 비천한 자가 존귀한 자에게 이 교만하지요. Простолюдин будет превозноситься над вельможею. 그러니까 완전히 사회 질서가 Вот 뒤집어지는 этот 거예요. полностью порядок в обществе переворачивается. 여기 지금 나와 있는 거 있잖아요. 3장에 나와 있는 거. Как написано в 3 стихе. 요 내용들 가만히 들여다보면은요. То есть 3 главу, если посмотреть содержание, да, полностью. 한 나라가 멸망할 때에 Перед тем, как одно царство погибнуть, 나타나는 현상이에요. вот эти все явления, они проявляются. 경제적으로 몹시 어렵고 Когда будет очень материально трудно будет жить, 사회적으로는 무질서하게 되는 а 겁니다. в обществе будет полный беспорядок. 정상적인 사회는 То есть ведь нормальное общество, 노인이 존경받는 чтобы 사회예요. старцы были уважаемым, так ведь? 근데 노인이 놀림거리, 조롱거리가 되는 사회니까 이거는 А в этом 아이들에게 обществе, значит, получается, старцы, да, будут предметом насмешки, издевательства над 민족, 나라, 제국을 막론하고 항상 이게 망할 때 나타나는 현상이거든요. Но вот эти явления, они всегда предшествуют падению, да, вот, включая тут государство, общество, империю. 어리석은 사람들이 지도자가 돼 있어요. Представьте, что вот неразумные люди станут 그래서 господствовать. 좀 돈이 있는 형제에게 И тогда вот брату, который имеет деньги, 뭐 지도자가 되어달라. они обращаются и говорят, да будешь ты у нас господин, то есть господствует над нами. 나는 고치는 자가 되지 않겠다 그러죠. А он говорит, я, вот и всё. 7절에 А он в 보면 7 скажет, с клятвой скажет, не могу исцелить рану общества. 나는 관장이 백성들을 다스리는 사람 되지 않겠다. Я не хочу стать вот, чтобы руководить, 너무나 господствовать. 어렵고 무질서하기 때문에 아무도 나서려고 하지 않는 거예요. То есть они видят, да, что творится в царстве, и поэтому беспорядок полный, и никто не хочет заниматься исцелением этого общества. 8절 같이 한번 Читаем 읽어보죠. 8 стих заново.
Так рушился Иерусалим и пал Иуда, потому что язык их и дела их против Господа, оскорбительны для очей славы Его. 자, 즉 예루살렘과 유다의 심판, 멸망을 지금 말하고 있는 Здесь 겁니다. говорится о суде, о падении 그러니까 Иерусалима и Иуды. 멸망당할 그때의 사회가 지금 이런 모양이다 그 И 말이에요. вот как раз перед падениями, да, этих царств, вот общество было таким, как описано в начале. 특별히 И особенно 하나님과 관련해서 относительно, что касается взаимоотношений с Богом, 그 말과 행위가 하나님을 то 거스려요. есть язык и дела их шли против 그래서 Господа. 하나님의 영광을 범해버린 겁니다. То есть 이게. они как бы совершали грех над славой Божьей. 그 다음에 9절에 보면은요. В 9 стихе 그들의 얼굴이 증거를 하는 거예요. вот выражение их лиц свидетельствовали. 자기 죄를 숨기지 아니하고 발표해요. То есть они открыто говорили о своем грехе, да, вместо того, чтобы скрыть. 자, 예를 들면 우리 시대에도 Например, в наше время 나는 동성애자입니다 하고 아주 когда в 당당하게 открытую, да, 얘기하잖아요. смело, уверенно говорят, что вот они относятся к однополым, там, гомосексуалистам. 그거는 사실은 이 당당하게 faktiski, 말할 성질의 на 것이 самом деле, 아니거든요. ну, 그건 부끄러운 일이거든요. постыдное дело, ты должен, наоборот, молчать об этом. 혹은 자기 죄를 Либо о своих грехах. 감각이 없으니까 담대하게 발표하는 거예요. Они уже не чувствительны своим согрешением и смело рассказывают. 우리 오늘 그 말씀 전에 잠깐 교제했는데 창세기 4장에 라멕 같은 경우가 Как раз у нас 대표적이죠. было краткое общение, вот Наталья заговорила там, 라멕. Бытие 4 глава, там о Ламехе. 가인을 위해서는 7배지만은 라멕을 위해서는 77배의 벌이 있을 것이다. 아주 하나님을 조롱하듯이 얘기를 해요. Когда говорит, 범죄하고. пускай это за Каина 7 отомстится, а вот насчет Ламеха там 77 раз, как бы издевательственно идет. 두 아내를 얻었고 Хотя у него было 2 жены, 그 он взял 2 다음에 жены, 살인을 했는데 да еще убил там 그 отрока. 담대하게 И 드러내잖아요. смело говорит, да пускай говорит, там будет. 그러니까 죄를 наказание. 담대하게 발표하는 겁니다. То есть он смело объявляет о своем 그래서 грехе. 하나님의 성 예루살렘이 마치 소돔같이 돼버린 거예요. И поэтому город Божий, город Иерусалим становится как Содом уже. 그들의 영혼에 화가 있을진저 Горе будет душе, и в 9 стихе. 그들이 스스로 재앙을 Ибо они 자초했다. сами навлекают на себя зло. 자, 그렇지만은 Тем не менее, 이렇게 무질서하고 혼란한 상황 속에서도 и даже вот такой ситуации, когда есть полный беспорядок, да хаос, 하나님이 의인을 남기셔요. Бог оставляет праведника. Да? 의인들에게는 복이 있을 것이다. Скажите праведнику, что благо ему, 악인은 화가 있을 것이다. а у нечестивых, беззаконников будет 이건 горе. 항상 행위 때문에 그러는 거예요. Это все из-за дел их рук 그다음에 будет, 12절 возмездие. 읽어봅시다. Теперь читаем 12 стих. «Притеснители народа моего, дети и женщины господствуют над ним. Народ мой, вожди твои водят тебя в заблуждение, и путь стезей твоих испортили». 여기 보면은 내 백성을 학대하는 자는 아이고 관할하는 자는 부녀라 그랬거든요. Написано, что дети, оказывается, притеснители народа моего, и женщины господствуют над ним. 근데 사실 보편적으로 Но, как правило, 여기 지금 다스리는 사람이 여자가 됐잖아요. у женщины стали господствовать, так? 여기 무질서 할 때에 Когда идет беспорядок 하나님께 полный, 멀어질 때 나타나는 현상들이거든요. когда отдаляются от Бога, вот что может происходить. 아이가 혹은 부녀가 다스리는 겁니다. Либо дети, женщины начинают господствовать, 그러니까 지금 править. 인도자의 문제인 То есть 거예요. проблема в вождях получается. 왜 да? 유다가 이렇게 Почему Иуда 타락했느냐? вот так пал? 너의 인도자가 너를 유혹해서 너를 Потому 다니기를 что 할 것이다. вожди твои вводят тебя в заблуждение. 그래서 항상요. То есть всегда, 한 사회가 문제가 됐을 때에 когда возникает проблема в одном обществе, 두드러지게 나타나는 두 가지 현상이 вот 있는데 отчетливо два вот эти явления, да, вот они проявляются. 인도자인 정치가가 잘못돼요. То есть проблема, когда в вождях, политиках, 자, 그다음에 또 한 가지는요. а еще одно явление. 그들을 지지하는 종교가들이 잘못돼요. То есть неправильно ведут себя вот эти религиозные лидеры, которые 그러니까 поддерживают их. 정치 종교 분야에서 Вот в этой сфере 인도하는 사람들이 잘못되기 때문에 политики, в религии, вот проблема как раз в вождях их. 그러니까 Поэтому
백성들이 Народ, 다 따라가는 거예요. 미혹당하는 거예요. они обольщаются, следуют за ними, 그래서 следуют. 같이 망하는 И 겁니다. вместе идут погибель. 이해되셨죠? Понятно, да? О чем 요 речь? 두 가지가 보통 그래서 성경 이스라엘이 하나님께 심판을 받는 이유도 Также мы узнаем о причине, почему Израиль всегда был судим Богом. 정치, 종교 Проблема 지도자들의 была- 책임이 첫 번째 자리에 옵니다. На первом 항상. месте несут ответственность за это, конечно, те, которые отвечают за политику, за религию, 자, 그래서 여기 지금 за 이제 духовную. 이와 같은 내용으로 이스라엘이 심판을 받는 거고 То есть это содержание говорит о том, что вот Израиль будет судим, 그때 심판 받을 때의 상황들입니다. и сказывается о ситуации, которая была в это время. 자, 그다음에 이제 16절부터요. 16 стиха теперь. 16절부터 28절까지 한번 더 25 읽어. 네. 25절인가요? 예, 20 하여튼 끝까지. Хорошо, с 16 до конца читаем. И сказал Господь, За то, что дети все надменны и ходят, подняв шею и обольщая взорами, и выступают величавую поступь, и гремят цепочками на ногах, оголит Господь темя дочерей Сиона, и обнажит Господь срамоту их. В тот день отнимет Господь красивые цепочки на ногах, и звездочки, и луночки, серьги и ожерелья, и опахала, увясла, и запястья, сосудцы с духами и привески волшебные, перстни и кольца в носу, верхнюю одежду и нижнюю, и платки, и кошельки, светлые тонкие япончи, и повязки, и покрывала. И будет вместо благовония зловоний, и вместо пояса будет веревка, и вместо завитых волос плешь, и вместо широкой япончи узкое вретище, вместо красоты клеймо. Мужи твои падут от меча, и храбры твои на войне, и будут воздыхать и плакать ворота столицы, и будет она сидеть на земле опустошенной. 시온의 딸들에 대해서 얘기를 하고 Тут 있는데 говорится о дочерях Сиона. 여기 쭉 얘기하면은요. Если 여기 지금 시온의 딸들이 당하는 이런 환란들이 И если дальше читать вот все вот эти скорби, через которые пройдут дочери Сиона, 이제 하나님께서 심판하실 때 이렇게 될 것이라는 얘기예요. это все будет происходить во время суда Божьего, да? 그런데 어떻게 심판을 하시느냐 그랬을 И 때 когда мы спросим, а как же будет происходить суд, 이와 같은 일들이 25절에 보면은 как в 25 стихе, 너희 장정은 칼에 너희 용사는 전란에 망할 것이다. у нас 24, мужи твои падут от меча, и храбры твои на войне. 전쟁으로 말미암아서 이렇게 될 거라는 То 거예요. есть 이런 из-за 심한. войны в итоге все это скорбь будет. 우리가요 가장 가까운 예로 Вот самый такой близкий пример для нас, да? 히틀러가 Когда Гитлер, 유대인을 핍박할 때에 когда гнал иудеев, 여기 있는 것 그대로 다 이루어졌어요. вот как все это написано, все это исполнилось, так ведь? 이거는 그냥 징조예요, 징조. То есть это просто знамения, признаки. 나중에 주님이 심판할 때에도 Также потом, 이보다 когда 더한 일이 벌어질 거예요. будет суд Божий, да, будет сильнее, чем тут написано. 여기 모든 장신구를 다 제하여 버린다 그랬잖아요. 그냥 모든 그 장식하는 것들을 다 제해버린다, Он сказал, что, 없애버린다. то есть отнимет все эти вот украшения, описаны здесь. 그 23절에 다 없앤다 그랬죠, 제해버린다 Особенно 그랬죠. в 23 стихе написано, да, и будет все это отнято. 근데 여기 한번 봐보세요. А еще обратите внимание, 그때의 썩은 냄새가 향을 대신하고 и будет вместо благовония зловоние. 이거 뭐 생각하면 되냐면 И поэтому с чем мы ассоциируем тут? 우리 가끔 저 집회 때 아우슈비츠 Ну, 수용소에 когда мы 삭살 говорим, да, пример приводим, 가스로 죽이는 거 얘기 보이잖아요. вот это концлагерь Освенцима, да, когда людей убивали с помощью газа, 썩은 냄새가 향을 대신하고 и там действительно вместо благовония зловоние пошло. 여기 또 놀라운 거는요. И что удивительно здесь, 대머리가 숱한 머리털을 대신하고 и вместо завитых волос плешь. 2차 대전 때에 Вспомните во Второй мировой 유대인들 войне, 수용소에서 когда 잡아서 евреев, 죽일 때 да, 전부 다 머리 다 перед 잘라버리거든요. тем, как их 여자들 уничтожили, 전부 완전히 женщин 밀어버려요. полностью обревали женщину волосы. 그래서 이 머리로 И с помощью этих волос 카페트를 만들고 ковры там ткали. 그 다음에 이- 그 방수 재료로 사용합니다. Они использовались как средство против, чтобы вода не заходила там. 그러니까 2차 대전 때 그 수용소에 그 학살당할 때 보면 머리가 없어요, 전부 다.
И мы видим, 여자들도 когда, 다. вот, когда перед чем убивать, все женщины уже лысые были. 그다음에 обрывали полностью. 붉은 베옷이 화려한 옷을 대신하고 И вместо широкой панчи узкое вретище. 전부 다 입고 있던 옷 벗기고 유대인들 없는 줄무늬 옷 입혔잖아요. И вот когда они, помните, свою одежду заставляли снимать, там полосатую одежду на них одевали. 그다음에 자자한 흔적이 고운 얼굴을 대신한다. А, вот и все. 거기는 없나? 자자한 Муни 흔적. десе? 예, 예. И вместо красоты клеймо. 자, 여기 끌리모 있잖아요. Вот здесь клеймо. 뭘 얘기하는 줄 О 아세요? чем 끌리모? говорит? Когда? 그 소라든가 양 소에게 이게 내 그- 것이다고 낙인 찍는 거 Ну, 있잖아요. когда вот эти тавро ставят всякому скоту, да, что это кому-то принадлежит. 요 단어예요, Вот 끌리모가. клеймо что означает. 그리고 тавро. 또 Да. 거기에 글자나 이름 그저 숫자를 새겨 Вы 놓는 걸 помните, номера 얘기하거든요. оббивали даже, либо имя там. 근데 2차 대전 때 유대인들 И вот во Второй мировой войне иудеям действительно на руки, концлагеря, 몸에다가 실제로 나 죄수 тело. 번호 새겨놨거든요. номера там, номер. 문신처럼. Что он преступник такой-то, ну, номер. 자, 그 다음에 Заключенного, извините. 자, 이제 뭐 이런 일들이 있을 것이다. Все это будет написано. 그래서 시온은 황무하고 땅에 앉을 것이다. А Сион, значит, 전쟁 때 이런 일이 벌어질 упадет. То 것이다. есть это все будет происходить в год войны. 근데 2차 대전 때 실제로 이런 일들은 글자 그대로 다 И в 20 이루어졌어요. веке, во время Второй мировой войны, буквально как есть, все это исполнилось. 요건 그림자. Это было прообразом. 왜냐하면은 Почему? 2장부터는 Со второй- 2장부터 5장까지는 Со 2 по 5 главы 하나님의 마지막 심판과 천년 왕국과 관련이 돼 있는 이야기들이에요. там говорится о взаимосвязи между последним судом Божьим и тысячелетним царством. 그러니까 그 일이 있기 전에 Значит, до этого 하나님이 징조와 그림자로서 в виде 이와 같은 일들이 실제로 일어나는 вот 겁니다. этих признаков, да, и прообразов показывает, что, как на самом деле будет происходить до этого. 저도 집회할 때에 Также и я, когда провожу библейский семинар, 지금은 잘 안 하는데요. сейчас уже перестала это делать. 예전에는 Раньше 요 구절 딱 мы 찾아가지고 обязательно находили вот эти стихи, 여기 기록된 그대로 bukvalno 역사 как 가운데 есть. 이루어졌다라고 제가 показывал. 그 히틀러 아우슈비츠 수용소 상황들 쫙 이렇게 То есть, например, концлагерь 영상이나 Освенцим 문자로 показывал, 보여주거든요. что Гитлер сделал с евреями. 그래서 показывали на видео. 하나님이 하나씩 얘기한 요것들이 역사 속에서 그대로 То, что Бог буквально здесь говорит, 마지막 심판 때 그대로 이루어질 истории, 거예요. и все это вот как раз на последнем суде, как есть, все это исполнится. 그래서 여기 별로 어렵지 않지요. Я не думаю, здесь сложно 자, 이거 что-то. 한마디로 얘기하면 Одним словом, если сказать, 유다의 죄악들을 쭉 얘기를 하고 вначале говорится о всех злодеяниях Иудеи, 이 범죄로 하나님이 심판할 것이다. и что Бог будет судить за все их согрешения, 그래서 грехи. 사실 3장은 어디까지 연결이 되냐면 И на самом деле 3 глава, вы знаете, докуда она должна быть связана? 4장 1절까지가 4장 1절이 3장으로 붙어야 돼요. На самом деле, вот первый стих 4 главы, он должен относиться к 3 главе. 4장 1절 한번 Читаем 읽어보죠. первый стих 4 главы. «И ухватится 7 женщин за одного мужчину в тот день, и скажет, свой хлеб будем есть, и свою одежду будем носить, только пусть будем называться Твоим именем. Сними с нас позор». А сними с нас позор. 여기가 심판으로 하나님의 심판으로 나타나는 일이거든요. Вот то, что будет происходить из-за суда Божьего, в результате суда Божьего. 여기 7 여자가 한 남자를 붙잡고 Ухватится 7 женщин за одного мужчину. 당신의 이름으로 우리를 칭하게 하소서 무슨 말이에요? И скажет, да, пусть и будем называться Твоим именем мы. Что означает? 보통 사회 속에서는요. Обычно в обществе, 남자와 여자의 비율이 차이는 있지만 거의 비슷해요. все равно, 보통. вот, конечно, есть пропорция между мужчинами и женщинами, но в основном эта разница не такая большая. 정상적인 사회일 경우에. Ну, это общество нормально, 근데 конечно. 전쟁이 휩쓸고 가버리면 어때요? Но когда проходит война через это общество, что бывает? 남자의 숫자가 급격하게 Количество 줄어들어요. мужчин резко сокращается, 그리고 여자 수가 훨씬 а 많죠. количество женщин бывает больше 전쟁에 намного. 많은 남자가 죽었기 때문에. Потому что многие мужчин погибают на 그래서 войне. 하나님의 심판으로 많은 이 전쟁 앞쪽 3장 그 끄트머리에 있는 전쟁으로 해서 많은 남자가 죽었기 И 때문에 поскольку вот через эти события, которые описаны в 3 главе в конце, да, много мужчин погибает, 여자는 아주 많고 а женщин будет очень много, 남자는 매우 적은 현상이 나타나는 мужчин 거예요. будет намного меньше останется. 그래서 7 여자가
한 남자를 붙잡고 서로 자기를 선택해 달라는 거잖아요. И ухватится 7 женщин за одного мужчину, и каждый хочет, чтобы муж, этот мужчина выбрал ее. 먹고 입는 것은 우리가 스스로 해결할 테니까 То есть насчет еды, там, питания, одежды, мы сами решим эту проблему. 당신의 이름으로 우리를 부르게 Но пусть, 불리우게 только, 하라는 거예요. пусть будем называться твоим именем. 우리 러시아 분들도 결혼하면은 여자분들이 선택에 의해서 남편의 성을 Я знаю, что 따르거나 в 옛날 России 성 그대로 вступает в 따르거나 брак, 그러잖아요. допустим, невеста, она по своему выбору берет фамилию мужа. Ну, раньше так было, по крайней мере. 그러니까 그 얘기입니다 지금. Вот об этом речь. 당신의 이름으로 칭하게 해달라. Дай мне называться твоим именем. 레기스트라치아만 당신 쪽으로 해주라. Ну, после, когда будем регистрацию, на твой поменяю. я 법적으로 свою 남편 фамилию. 있는 사람이 되고 Теперь я уже все по закону становлю. 먹고 사는 건 내가 нашу 알아서 내가 фамилию 하나 살 테니까 твою. 1카 페이카도 달라는 소리 안 하겠다는 Но 거잖아요. проблема с тем, вот, что как поддерживать эту жизнь, я с тебя ни копейки не возьму, сама справлюсь. 전쟁으로 많은 남자들이 죽은 겁니다. Много 많은 мужчин 남자들이. погибает вообще из-за войны. 예, 그래서 자 여기까지가 지금 До этого момента 이제 하나님 유다의 죄악을 говорится 얘기하고 о злодеянии 하나님의 иудеи 심판을 얘기를 하고 и о суде Божьем. 요거를 좀 정리를 해볼게요. Давайте уже подытожим тут. 자, 유다가 무슨 죄를 А 지었느냐? какие грехи тогда совершила Иудея? 첫 번째는요. Первое. Во-первых, 하나님을 의뢰하지 않고 다른 것을 의지했어요. вместо того, чтобы опираться на Бога, они опирались на другое. 그러니까 양식과 물을 То 의지했잖아요. есть, что касается питания, воды, 뭐 они 다른 полагались больше 다른 на 사람 это. 어렵든지 못 먹든지 나는 먹고 살만하다. Им было все равно, как другие нуждаются или нет. Самое главное, у меня все есть, и я выживу, у меня есть 나는- хлеб, вода, 난 집도 у 있고 меня и 돈도 дом есть, 있고 и деньги есть. 뭐 부족한 게 없다. Ни в чем не нуждаюсь. 그러니까 그 물질을 딱 붙잡는 То есть 거죠. он держится за материальное, да? 그 다음에 이제 뭐 용사, 전사, 재판관 이런 사람들은 다 이제 어떤 전문직이거나 어떤 능력이 있는 사람들이죠. А эти вожди, пятидесятники, уже все имеющие силу какую-то, имеющие власть. 자기 힘을 의지하는 거예요. 자기 Они тоже 힘을. полагаются на свою силу. 자, 그 다음에 두 번째로요. Во-вторых, 8절에 있는 как 것처럼 написано в 8 стихе, 그들의 언어와 행위가 여호와를 거스린 겁니다. потому что язык их и дела их против Господа. 이게 두 번째 원인이 Это вторая 죄악이에요. причина их злодеяний. 그래서 얼굴빛이 스스로 증거하잖아요. То есть самые выражения лиц свидетельствовали, 그래서 да? 마음에 품은 상태 그대로 다 말하는 거예요. 하나도 И что было 절제하지 на 않아요. сердце, абсолютно они не воздерживались. Все, что было, они говорили это вслух, высказывали. 사람들의 눈도 하나님도 두렵지 않은 То есть 상태거든요. они не боялись ни человеческих глаз, ни тем более Бога. 그 죄를 발표하고 숨기지 То 않는다. есть не скрывали о своих грехах, рассказывали все в 완전히 открытую. 영적으로 무감각한 То есть 상태입니다. в духовном плане они были полностью нечувствительны. 그래서 그들의 말과 행위가 하나님을 거스렸다. Поэтому не зря написано, что язык их и дела их шли против Бога, Господа. 세 번째는요. Третья притча. 그 Их совершение. 장로들과 방백들이 강포하게 포악하게 백성을 다스린 거예요. Вот эти пресвитеры, то есть старейшины, вельможи, они очень жестоко обращались со своим народом, притесняли народ. 우리가 읽지 않았는데 13절부터 15절 한번 Вот мы, то, 읽어봅시다. что мы не прочитали, давайте прочитаем с 13 по 15 стихи. «Восстал Господь на суд и стоит, чтобы судить народы. Господь вступает в суд со старейшим народа своего и с князьями его. Вы опустошили виноградник, награбленную у бедного в ваших домах. Что вы тесните, народ мой, и угнетаете бедных, говорит Господь, Господь Саваоф». 여기 보면은 백성의 장로와 방백들이 Старейшины и вельмож, князья, 백성들을 몹시 못 살게 쥐어짜는 거예요. то есть не давали житья народу, выжимали с них все. 오죽하면은 가난한 자의 얼굴에 맷돌질 하느냐. И даже написано, что 15절에 и 15 стихе, что же вы тесните народ, но угнетаете бедных, говорит 이게 무슨 Господь. 말이에요? То есть это о чем идет речь? 가난한 자들을 쥐어짜서 탈취한다 그 То есть 말이에요. вызывали, буквально выжимали все, что было у бедных, да, то есть они грабили их. 그래서 여기 지도자들이 강포함으로 다스렸던 거고 То есть вот этой жестокостью вот эти руководители правили народом своим,
그다음에 여인들의 모습이 어때요? А женщины как вели себя? 네 번째는요. Дочери Сиона, значит, четвертая причина. 여인들이 중심, 마음을 중요하게 생각하는 것이 아니라 외적으로 타락해 버린 거예요. 외적인 То есть 타락. внешне, да, у них пошло вот падение, да, вот это. Они считали, что важно является внутренним, но они внешне уже 지금 пали. 그들이 어떻게 하고 있는가 봐요. 3장 Посмотрите, 16절 В 이하에 16 стихе, как они вели себя. 그 дочери Сиона. 외적으로 화려함을 추구하잖아요. Внешне они даже следовали, ну, искали роскоши, преследовали роскошь там. 그다음에 성적으로는 부도덕한 마음으로 다니고 А как бы по отношению к другому плану, другому полу, аморально вели себя. 그러니까 여인들이 Поэтому эти дочери Сиона, женщины, 외모를 굉장히 중시하는 거예요. очень важное значение придавали внешнему виду. 마음은 신경 쓸 것 없고 Они вообще не переживали, что там сердце. 요렇게 이것이 타락이거든요. А это как раз речь идет о падении. 나 여호와는 외모를 보지 않고 중심을 본다 Но ведь 그랬거든요. Господь сказал, что я не лицеприятен, смотрю на сердце 그럼 человека. 마지막 때가 되면 사람들은 А последние времена, тем более люди, 중심에서 점점 멀어져서 밖으로 나가요. 그래서 외적인 것을 중요하게 여겨요. от 외적으로. центра, да, от внутреннего отдаляются. Для них теперь самое важное то, что внешне. 그러니까 Поэтому 얼굴을 예쁘게 하려고 переживают за внешний вид, 심지어 лицо. 얼굴을 고치기까지 하잖아요. Они что, исправляют свое лицо, данное Богом. 여러 가지 Всякие изощрения, 뭐 쉽게 얘기하면 다이어트 диеты вот. 전부 다 насчет диеты. 잘못된 미에 대한 잘못된 기준을 가지고 То есть у них 있어요. вот неправильные стандарты красоты. 날씬한 게 예쁘다고 Они 생각을 해요. считают, что если человек ты стройненький, значит красивый. 이거 사실은 А ведь фактически 세상이 это мир так 우리에게 рассуждает. 말하는 것이에요. Как раз мир так рассуждает. 아름다움이라는 거는 Ведь красота, 날씬함에만 있는 게 아니에요. она заключена не только в стройности. 그리고 Да? 세상에 날씬하지 않은 사람은 Хорошо. 다 А что тогда? 아름답지 않은 Кто не 거예요. стройный, они что значит некрасивые в этом мире? 그리스도인은 Тем более мы 한 христиане. 가지 알아야 돼요. Даже знать об одном. 아름답지 않은 사람은 이 세상에 존재하지 않아요. То есть в этом мире не существует некрасивого человека. 어떻게 생각하시나요? Вы как считаете насчет этого? 다 아름다워요. Все красивые. 왜 다 А 아름답죠? почему все красивые? 하나님의 Потому 피조물이기 что 때문에. являются творением Божьим. 하나님의 창조로 내가 이 자리에 Да. 있기 때문에 Благодаря сотворению Божьему я нахожусь в этом месте. 하나님이 완전하게 나를 창조한 Значит, 거예요. Бог совершенство меня сотворил. 근데 우리는 А мы 하나님을 배제해 все, 버리니까 исключаем Бога из этого. 눈에 보이는 것만 아. 가지고 아름답다, 아름답지 На 않다를 основе только 결정을 видимого, 해버려요. да, принимаем решение, красиво это или некрасиво. 그리스도인은 Христиане 항상 외모보다 마음입니다. всегда на первое место даже ставят то, что внутри, а не внешне. 그러니까 결혼할 때도 Даже когда вступает брак, 형제의 마음이 어떠한가, нужно смотреть на сердце брата, 자매의 마음이 на 어떠한가, сердце сестры. 하나님에 대해서요. Вот. Насчет Бога. 그거 먼저 살펴야 되는 Надо на 거예요. это смотреть прежде всего. 나머지는 다 2차적이고 3차적인 А остальное 것들이에요. все является второстепенным, третьим степенным. 이해되셨죠? Понятно, да? 그래서 세상에 아름답지 않은 사람은 존재하지 Поэтому 않는다. в этом мире не существует некрасивого человека. Вот. 예를 들어서 Например, 건강에 장애를 주지 않는다면 если это не препятствует здоровью, 뚱뚱한 거 문제될 게 뭐 ну, 있어요? полнота какая может стать проблемой? Если А, человек 문제 될 거 полный, 없어요. никакой проблемы не должно быть. Главное, чтобы это не вредило здоровью. 배가 나왔어요. Живот у него выпирает. 아이, 나이가 들면 배 나오는 게 Ну, это 정상이지 안 нормально, 나오는 게 с 정상입니까? возрастом живот появляется. Когда нет живота, это ненормально. 그것이 다만 Только лишь 건강에 지나치게 장애가 Не мешало. 된다면 조금 절제할 필요는 не 있겠지요. вредило здоровью. А если вредит, все, садимся на диету. Воздерживаемся. 자, 그래서 우리는 그리스도인들은 아름다움에 대해서 Поэтому христиане, да, 세상의 관점으로 보지 마세요. не должны смотреть на вот это понятие красоты, да, с точки зрения этого мира. 그래서 우리 찬송에는 없는 것 같은데 Не знаю, как на русском есть этот гимн. 형제의 모습 속에 있는 하나님 형상이 아름답다.
Прекрасен образ Божий, который есть в образах братьев и сестры, братьев и сестер. 가만히 한번 생각해 보세요. Вот давайте подумаем. 형제의 모습 속에서 Вот в облике брата, 뭐가 아름답다고요? что является красивым? 하나님을 닮은 것. Вот то, что схоже с Богом. 그것이 아름답다예요. Вот это и есть красота. 외모가 아니고 Не внешний вид. 자매의 모습 속에 Также брать в облике сестры. 주님의 형상이 아름다운 거예요. Именно образ Божий красив. 그러니까 그리스도인들은 Поэтому христиане 다 아름다움이 все 있어요. имеют красоту. 그래서 그 아름다움을 볼 수 있는 눈이 있어야 되는 А у нас 거예요. должны быть глаза увидеть эту красоту. 근데 Но- 이사야 당시에는 Но во времена Исаии 외적인 게 전부예요. внешне это было все, внешняя 얼굴이 сторона. 예쁘냐 안 예쁘냐 Красив ты лицом или нет. 이런 것 중심으로 돼 Во 있는 что 거예요. одевайся. 사회가. Вот это было важно в обществе. 주님 올 때가 되면 더욱더 그럴 А тем 거예요. более с пришествием Господа еще больше это обостряется. Это. TV에서 보는 광고 한번 생각을 Посмотреть на 해봐요. рекламу по телевидению. 마음을 바르게 가져야 됩니다. 뭐 이런 광고 하는 거 봤어요? А вы видели такое объявление, что говорили о том, как вы должны правильно жить, там, настроиться, ну, там, правильно жизнью жить, там. 마음을 강조하는 거 혹시 그런 광고 보셨어요? Допустим, чтобы подчеркивали важность сердца нашего. Видели такие объявления? 99%가요. Нет, 99% 외모 강조, 외모. это все подчеркивает на внешность человека. Да? 우리가- Подчеркивается внешность 우리가 человека. 완전히 그런 세상적인 사고에 둘러싸여서 살기 때문에 Но поскольку мы живем в таком окружении, когда вот это, как общество мыслит, мы тоже начинаем так думать. 나는 안전하다고 착각하지 И поэтому мы 마세요. не будем считать себя, что мы находимся в безопасности. 나도 모르게 사람을 То 볼 есть 때에 незаметно для себя, когда я смотрю на человека, 그런 광고들을 Да. 통해서 들은 나는 기준으로 사람을 влиянием 본다 таких 보고 있는 реклам, 자신을 발견하게 돼요. может быть, я тоже подстраиваюсь под их критерии, смотрю на человека, поэтому нам нужно быть осторожным. 이해되셨죠? Понятно, да? 우리가 사실은 Фактически мы, 이것보다 훨씬 지나친 시대에 살고 있어요. может быть, в еще худшее время живем, чем описано здесь. 그래서 유다의 죄를 이렇게 크게 네 가지로 얘기를 할 수가 있고, И поэтому мы можем сказать, вот в чем 4 больших греха были в Иудее. 범죄로 인해서 이제 И из-за 하나님의 согрешения 심판이 오는데, приходит суд Божий к ним. 그럼 뭐가 없어져요? И тогда что исчезает? 양식과 물이 없어지잖아요. Уже не будет ни еды, ни воды. 자, 보세요. Вот смотрите. 지금 학자들이 Вот ученые сейчас 걱정하는 게 뭐죠? переживают за что? О чем переживают? 지구상에 물이 Что на 없어져가고 Земле все 있습니다. 물이. меньше и меньше запасов воды. 그거 아시죠? Вы знаете, да? об этом? 러시아는 풍성한 Ну, 곳이기 때문에 В 그거 못 России 느낄 обилие 거예요. воды, поэтому мы этого не чувствуем. 가장 А вот самый такой 그 단적으로 засушливый, 아프리카 생각해 보세요. посмотрим, 아프리카. вот крайний пример это Африка. 눈 뜨면 뭐 해야 돼요? Когда глаза открывают люди, что они делают? 물길로 가야 돼요. Идут за водой, берут чаны и несколько километров там проходят там. потому 물이 что 없기 때문에 В 그런 거예요. некоторых селениях вообще нет ни колодца, ни воды. 아프리카뿐만 아닙니다. Это не только в Африке. 전 세계에 По 물이 всему 줄어들고 있어요. Миру сейчас 먹을 물이 없는 сокращается 거예요. количество вот этой питьевой воды. 이거 보세요. Смотрите вот. Вот эта вода. 우리가 이렇게 물을 먹으리라고 뭐한 Могли ли 몇십 мы 년 전에 Хотя 상상이나 бы несколько 했겠어요? десятков лет назад представить, что будем покупать воду и пить. 물이 있다고 Могли 해도 представить. 대부분 오염된 물이거든요. Даже если есть вода, в основном загрязненная вода. 이렇게 먹으면 안전하리라고 И думаешь, так, 생각하잖아요. если будем покупать пить, да, покупную воду, мы в безопасности. 어쩔 수 없어서 이렇게 먹는 거지만 Нет, просто выхода нет, поэтому мы покупаем воду. 이 플라스틱, Но вот это пластики, да? 미세 플라스틱 Вода находится там вообще, это же очень вредно. 우리 몸으로 들어가요. Это все это мельчайший пластик, да, 그래서 он входит в наш организм. 이렇게 플라스틱 병에 든 물은요, И поэтому вода, вот эти пластиковые бутылках, 몸에 미세 플라스틱을 축적시키는 거예요. она, 축적시키는 거. значит, чем больше пьем эту воду, там аккумулируется вот эта мельчайшая частица пластика. 그게 진실이에요. Это правда. 그러니까 우리가 참 좋은 세상에 사는 것 같아도요. Кажется, что мы в таком хорошем мире живем. 하나하나 따지고 Но если 들어가면 посмотреть там, в детали, вдаваться, 안전보다는 чем 위험한 것들이 говорить о 훨씬 더 безопасности, 많습니다. наоборот, мы больше открыты вот это опасности. 그래서 그 한국에서는요. Поэтому в Корее 요 미세 플라스틱 때문에 요런 형태의 물을 먹지 말라고 해요. советуют не пить воду из пластиковых 공개적으로 бутылок. 광고해요, TV에서. Даже официально даже идет реклама, чтобы не пили, не покупали такие воду. 근데 사람들은요. А люди
이것을 대체할 만한 Ну, 것이 없잖아요. Ну, нету альтернативы, поэтому берут. 뭐 유리병으로 하려면 비용이 Стеклянную 너무 많이 бутылку 들고 брать, это дорого очень. 물값보다 병값이 더 비싸지니까. За стеклянную посуду приходится больше платить, чем за саму воду. Саму воду. 특별한 대책이 없는 То есть 거예요. это особо такой альтернатива этого. 그리고 이거 지구 환경 완전히 А 망가뜨려요. насколько эти бутылки вот пластиковые, они полностью загрязняют окружающую 이거요. среду. 땅에서 Представляете, в земле она будет 용해되는데 находиться. 엄청난 시간 걸려요. Столько времени уйдет, чтобы она полностью исчезла. 이런 것들이 지구 오염시키는 Вот 물질이거든요. она как раз является основной причиной загрязнения окружающей среды. 그래서 한때 그 스타벅스에서요. И одно время в Старбаксе там кофе, где продается. 빨대를 뭐라 그러죠? А? 빨대 스트로우를 뭐라 그러죠? Ну, палочки эти соломки. 전부 플라스틱으로 돼 있었는데 Из пластика же были, да? 전부 종이로 바꿨잖아요. Теперь поменяли на бумажные соломки. 종이로 바꾸니까 불편한 거예요 또. А это некомфортно пить. 그러니까 조용히 또 플라스틱 같은 걸로 И 전부 потихонечку 바뀌어버리더라고요. опять стали менять на пластиковые 우리 соломы. 뭐 맥도날드니 막 이런 데 가면은 맥도날드에 콜라나 сегодня 사이다 주는 거 колы 있잖아요. там 전부 다 дают 플라스틱이잖아요. там. Это же все пластиковые 근데 соломки. 뭐 발견해요? 이런 И ты 것들이 обнаружишь, что все это, 녹지 않기 때문에 поскольку не исчезает долгое 결국은 время, 저 바다로 все 흘러가가지고 потом бросает в море. 그 바다 생물들이 이거 И живые 먹어가지고 막 существа питаются вот 고통받고 этими 있고 막 이런 거 가끔 соломами, 보실 когда 거예요. нечего пищи, да, они страдают, проглатывают это. 그러니까 그 문명이 발달한 Кажется, что 것이 развивается цивилизация, но это развитие, 지구 환경을 완전히 оно 망가뜨리고 полностью 있어요. ведет на погибель земного шара. 사실 우리는 굉장히 поэтому мы живем 위험한 세상에 살고 очень 있는 опасном мире 겁니다. мы живем сейчас. 그래서 지금 전 세계 3분의 1이 먹을 것이 없다는 거 아시죠? Вы знаете, да, что 1/3 часть людей на земном шаре, она страдает от голода. 헝거벨트라고 그래요. 헝거벨트. И говорят, что это как бы голодный пояс уже образовался. 지구의 남쪽 Это на 남반구. юге, в 전 южной 세계 части 인구의 земного 3분의 1은 шара, 1/3 часть населения. 오늘도 먹을 게 И 없어요. сегодня они оказываются без еды, нечего кушать им. 아니 아프리카 어린애들이 흙으로 Вы 쿠키 же 만드는 видите, 거 да, 보셨어요? как 그거 먹는 детишки 거 в Африке, 보셨어요? видите, такие документальные, нечего, у них есть, и они из глины пекут печеньки и едят. Ну, как бы 우리처럼 они думают, что это 풍성한 печенье. 지역에 사는 사람들은 그게 무슨 Мы-то живем в 전설 속의 обилии. 이야기로 들릴 수도 Кажется, что 있어요. это за легенды и мифы нам кажется. Ну, на 그렇지 самом деле 않습니다. так, да. Когда нечего 전 кушать. 세계 3분의 1이요. 1/3 земного шара людей, населения, 오늘 하루도 굶어야 되는 они 거예요. даже сегодня вынуждены голодать, нечего кушать. 러시아 내에서도 어느 나라든지 А в любой стране, даже и в России, 잘 можно. 사는 사람, Кто хорошо 소수. живет, их мало, 그다음에 меньше, мало. 나머지 못 больше. 사는 사람들 대부분 Если взять те, которые нуждаются, 사회가 점점 이렇게 то есть 바뀌어가요. общество все больше. 중간- Огромная разница между богатыми и бедными. 중간은 없어져요. Середины уже нет почти. 점점 없어집니다. Постепенно исчезает эта 그래서 잘 사는 середина. 소수를 위한 사회예요. Но в любом обществе это меньшинство те, которые хорошо живут, большинство. 러시아는 식량이 Все же в России много 먹고 사는 데는 продовольствия. 사실 거의 뭐 Да? Никто не 어려움 голодает, 없잖아요. можно сказать так. 소련 시대부터 러시아가 진짜 잘하는 정책이 하나가 있는데 Вот начиная с советского времени, вот действительно очень хорошая политика проводилась. 기본 물가가 저렴하다는 거예요. То есть 기본 основные 물가. цены, они были дешевые. На основные продукты цены были дешевыми. 감자, На картофель, 양파, на лук, 밀 на муку. 이런 거 확 올라가지 않잖아요. Цены же не взлетают, все же 그죠? поддерживается, да, как-то. 그러니까 Поэтому 먹고 사는데 문제 없는 проблемы 거예요. нет, чтобы там что 그거는- поесть, что попить. 그거는 정부에서 잘 이렇게 Я считаю, 통제를 하고 что 있기 때문에 그것이 политика 되는 очень хорошо 거거든요. это контролирует ценовую, да, вот ценовую политику. 그 문제가 해결이 되면은요, И когда вот эта проблема решается, 백성들의 불만은 거의 народ 줄어들게 돼 не 있어요. будет выражать недовольство. 근데 여기에 문제가 생기면 Но когда здесь проблема возникнет, продовольствие, 불만과 원성이 높아지는 все, 거거든요. народ сразу пойдет на мятеж. 소련 시대에도 잘하고 있고 지금도 잘하고 Но 있어요. я считаю, что в советское время сейчас 잘 이런 хорошо 거 Россия 통제하고 справляется. 조절하고. Все это контролируется. Ценовая 그렇지만은 политика. Но
가능하기 때문에 그런 거예요. 가능하기 А это 때문에. возможно, поэтому вот это все достигается. 다른 나라는요. А если взять другие страны, 불가능해요. 이런 там 것들이. невозможно, даже не могут справиться. 뭐 베네수엘라. Венесуэла. 베네수엘라 석유 나는 나라예요. Да, мы говорим, что это нефтеносная страна. 베네수엘라에서 자동차에 기름 넣잖아요. Вот когда, допустим, заправляешь бензином машину в Венесуэле, 가득 넣으면 1달러도 안 돼요. даже столько много, больше бака, да, даже меньше $1 уходило. 자동차에. Ну, машину, когда заправляют одну машину. 그런데 못 살아요. Но народ нищий. 그 정치가 문제가 Даже 있기 때문에 그런 политики 거거든요. неправильно ведут политику. 그러니까 대부분이 라틴 아메리카가 지금 В основном латиноамериканские страны. 극도의 가난에 시달리고 있거든요. Крайне нищеты народ живет. 근데 그 부를 누가 простой. 가지고 있느냐? А богатство в чьих руках? 아주 극소수, В 극소수의 부자 очень 정치가들이 небольшом 쥐어지고 количестве 있어요. людей богатые, да, вот они держат. 전 세계가 그런 것 때문에 몸살을 앓거든요. Поэтому весь мир вот из-за таких явлений на самом деле болеет, болит. 어찌됐든 양식과 물이 Во всяком 없어진다. случае, когда исчезает хлеб и вода, 이게 심판입니다, 하나님의. это своеобразный суд Божий. 그 다음에 아이들이 И когда дети 백성을 다스린다. будут господствовать народом, 육신적으로, 정신적으로 미숙한 사람들이 то есть это люди, которые незрелы, да, в физическом плане, в 백성을 духовном плане. 다스리면 문제가 생기게 돼 있어요. Если они будут господствовать, править народом, естественно, будут проблемы. 왜? 지식이 부족하고 경험이 Во-первых, у них 부족하니까요. нет знаний, нет опыта. 결국 권세가 붕괴되는 일이 벌어지는 거예요. 권세의 붕괴. И поэтому будет 권세가 무너져요. коллапс, крах будет вот этой власти. 그러니까 지금 세계 뉴스 보면은요. Если посмотреть на мировые новости, 어느 나라의 뭐 대통령이 стране 왕이 президент, 뭐 царь, 쫓겨났다네 뭐 이런 거 изгнан, 봐봐요. да, вот посмотрите, 그리고 там, 백성들은 а народ 뭐 뭐 это в 폭동을 Африке. 일으키고 막 이런 거 있잖아요. мятеж там создают, бунты всякие создают. 어리석은 자들이 다스려서 그렇게 된 Потому что вот 거예요. неразумные, своеобразные дети, они правильные 그러니까 권력이 무너져 государством. 버리는 거예요. И всякая власть там вообще рушится. 권력이 자꾸 무너지니까 나라가 불안정해지는 А 거고 когда власть рушится, страна находится в хаосе, 무질서가 되고 беспорядке. 이제는 뭐 힘 있는 사람이 А теперь уже 실제로 имеющие силу, 육신적으로 да, 힘 있는 физическую 사람들이 силу, вот они начинают там править. 아이 심지어 무슨 뭐죠 마피아 И более того, мафии, 마약하는 마피아들이 마피오스의 정부를 클라ны, 대상으로 전쟁이라고 그런 나라가 어디가 нарко, 있어요 세상에. бароны там, они 그거 완전히 начинают 질서가 무너진 идти против 거죠. правительства. Это полностью нарушение порядка. 소말리아의 소말리. 그 해적들 있잖아요. Вот эти пираты, морские пираты, да? 왜 그들이 Почему 작은 они 그룹들로 그렇게 형성되어 создают 있느냐? группы и тем не менее нападают на большие корабли? 정치 권력이 안정이 안 Потому что 되니까 у них полный беспорядок правительства, политики. 그렇게 국제적으로까지 문제를 계속 Поэтому они 일으키는 без 거예요. конца создают вот эти международные проблемы. 이런 일들이 Вот это все 어리석은 자들이 다스리기 때문에 происходит 그래요. от того, что правит, господствует народом дети, то есть 아이들이 своеобразные 다스리기 때문에 그렇다. глупые дети, глупые люди, 그리고 неразумные. 백성들은 서로 학대합니다. А народы, они притесняют друг друга. 그 다음에 아이들이 노인에게 И когда дети, они как относятся к старцам? 대적하잖아요. Они нагло превозносятся. 가정이 идут против. 가정이 혼란스럽고 Даже в семье беспорядок, 사회가 무질서하고 общество тоже будет 이런 беспорядок 것들이 в 범죄로 обществе. 인해서 나타나는 현상들이에요. Конечно, понимаем, вся основная причина из-за вот этих всех согрешений людских, да, 그래서 вот эти 여기 지금 греховной натуры. 여기 보면은 Итак, 이사야 성경 3장에 이렇게 돼 в 있잖아요. 3 главе Исаии же тут как написано? 자기 형제에게 Когда брату своему, 너는 양식이 있고 의복이 있지 у 않느냐? тебя же есть одежда, есть еда, 그러니까 네가 다스려라 тогда 그랬잖아요. ты будешь править теперь. 그러니까 И тогда, 요때가 되면은 и когда наступает такое время, 먹을 것도 없는데 입을 것도 없는 거예요. все уже нечего есть, нечего одеться, не во что одеться. 자, 그래서 결국은 하나님이 일어나셔서 백성을 심판하십니다. В итоге Бог появляется на сцене и судит народ. 자, 그 다음에 이제 Восстает Господь на суд. 이스라엘의 죄악으로 인해서 결과가 나타나는데 А то смотрите, какие будут результаты вот этих согрешений Израиля. 3장 Да? 8절에 보면은 Из согрешений Израиля, в 8 стихе, 예루살렘이 멸망했다, 유다가 엎드러졌다. так рушился Иерусалим и пал Иуда. 망하는 겁니다. То есть идет на погибель все. 이런 것들이 근본적인 결과죠.
Это как раз вот это и есть основные результаты всего. 말과 행위가 중요합니다. И язык и дела насколько важны. 하나님의 영광을 그들의 말과 행위는 회방했잖아요. То есть они вот эти вот их дела и язык их, они шли против славы Божией. 근데 그리스도인들은 달라요. А вот христиане должны отличаться. 말라기서 Малахи 3장 16절. 3.16. Книга Малахии 3.16. Страница 925 читаем. Но боящиеся Бога говорят друг другу, внимает Господь и слышит это, и пред лицом Его пишется памятная книга о боящихся Господа и чтущих имя Его. 여기 보면 그리스도인의 말은 다르죠. Слова христиан уже отличаются. 하나님을 경외하는 자들이 서로 말했다, 교제했다 그 Что на 말이에요. боящиеся Бога говорят друг другу, то есть общались. 그건 하나님이 분명하게 들으신다 И 그랬습니다. этим словам Бог обязательно будет внимать, то есть внимательно будет слушать. 우리가 이렇게 교제했는데 Вот мы тоже проводим общение. 우리만 들은 게 아니라 Получается, не только мы слышим, 하나님께서 그것을 뭐, 분명하게 들으셨다. но и Бог Господь внимает этим словам. Да? Он 듣기만 한 거 И 아니에요. не только слушает. 기념책에 Пишется. 기록해뒀다. Памятная книга. 여기 기념책이요. Вот здесь памятная книга. 자, 생명책하고 Она 조금 성격이 다른 것 немножко по 같아요. характеру отличается от книги жизни. 생명책에는 구원 얻은 사람들의 이름만 남아요, А в 결과로. книге жизни в итоге останутся только имена спасенных людей, да? 원래는 모든 태어난 사람들의 Хотя 이름이 다 기록이 С 됩니다. самого начала записывались имена всех рожденных людей на этой земле. 악인의 이름도 의인의 이름도 다 И 기록이 имена 돼요. нечестивых и праведных, все имена. там. 근데 인생이 끝나갈 때까지 Но когда 구원을 못 받으면 если человек до окончания своей жизни так и не получает спасения, 그 이름 글자가 его 흐려지다가 имя постепенно становится нечетким, 사라져 버려요. а потом удаляется 그래서 полностью. 구원 받은 사람만 남게 돼 И 있어요. остаются имена только спасенных людей в книге 이게 жизни. 생명책이에요. Вот что такое книга жизни. 근데 여기 기념책은 А вот 뭐예요? памятная книга, это что за книга? 우리의 말과 행위가 기록된 Там 책이에요. записаны все наши дела и поступки, слова. 이해되셨죠? Понятно, да? 이게 왜 기록돼 А 있을까요? почему это все остается памяти у Бога? 상급과 영광의 차이를 주기 Вот чтобы показать, 때문에 그런 거예요. какую кто получит награду и славу. 그래서 Царства 내가 한 Небесного. 말이요, И поэтому мои слова, 하나님 기념책에 기록이 돼 все, 있다. они пишутся в памятной книге Божией. 이거 생각하면 놀랍지 Когда 않습니까? подумаем об этом, то прям удивляемся. Да? 내가 한 행동이 어디 기록돼 있다고요? Все мои дела, значит, где 기념책에 записываются? 기록이 돼 있다. В памятной книге написано. 기념 실제로 책이 있는지 유무를 떠나서 То есть не будем смотреть, да, вот действительно есть такая книга или нет. 우리의 모든 말과 행위가 하나님 Все 앞에서 наши слова 기억된다는 거예요. и, 영원히 и 기억된다는 слова 거예요. навечно, да, они запоминаются Богом. 그러니까 우리의 말이 얼마나 Поэтому 중요해요. насколько важны наши слова. 그래서 전도서 5장에 Смотрите, Екклесиаста 5 главе. 너는 하나님 앞에서 함부로 입을 열지 말며 То есть не открывай так просто свои уста перед Богом. 급한 마음으로 말을 내지 말라. И поспешно не говори слова перед Богом. 하나님 앞에서 왜 함부로 말을 하지 말라 그랬어요? Почему сказано, что не надо, как попало, говорить перед Богом? 기념책이 있기 Потому что 때문에 есть эта памятная книга. 내 말이 기억되기 때문에 그런 Потому что 거예요. мои слова запоминаются Богом. 하나님은 하늘에 계시고 너는 땅에 있다. Что Бог на небе, а ты на земле. 그런즉 마땅히 말을 적게 할 И 것이다. поэтому лучше меньше говорить слова. 아이 간단해요. А очень просто. 귀는 몇 개예요? Сколько ушей у нас? 2개. 2 уха. 입은 몇 개예요? А сколько ртов? 1개. 1 рот. 왜 숫자가 달라요? Почему цифры отличаются? 듣는 거 더 많이 하고 말하는 거 적게 하라고요. Наше будет скоро на слышание, меньше будет медлительно слова. 그게 그리스도인의 삶이에요. Так христиане должны жить. 그 다음에 이제 바리새인들이 항상 책망받는 이유가 Вот 뭐예요? почему Бог всегда укорял вот этих фарисеев? 그들이 항상 틀린 말을 했기 때문에 그런 게 Не от 아니거든요. того, что они всегда говорили только неправильные слова. 많은 옳은 말을 했어요. Много правильных слов говорили они. 근데 말만 했어요. Но они только 그 говорили. 말대로 행하는 것은 적었어요. А вот чтобы дела были, их было мало очень. 그래서 마태복음 23장 3절 Поэтому 보시면 давайте от Матфея 23 глава, 23장 3절에 보면 в 3 стихе, 23 глава, 3 стих. От Матфея.
Читаем. Итак, все, что они велят вам соблюдать, соблюдайте и делайте. По делам же их не поступайте, ибо они говорят и не делают. 바리새인과 서기관들일지라도 그들이 하는 말이 옳으면 그대로 행하라는 거예요. Если фарисеи, книжники что-то говорят, велят вам соблюдать, если правильные слова, тогда делайте, соблюдайте. 근데 저희의 하는 행위는 Но по делам 본받지만 же их не поступайте. 자, 사람들은요 То есть вот люди, 말과 생각이 있고 у людей есть слова, они могут думать, 그리고 행위가 있어요. есть дела у них. 이것의 거리가 가까울수록 인격자예요. И чем больше будет близкое расстояние между ними, значит, он представляет из себя личность. Так? 맞죠? Так ведь? 말과 내가 я 말하고 생각하는 것이 говорю, 내 думаю, 행동하고 Да. 행동으로 일치가 됐을 때 совпадает с своими поступками, 그리스도인으로서도 성숙한 자예요. то значит, будучи христианином, он имеет зрелую веру. 그러니까 말과 생각과 내 행동의 거리가 얼마만큼 되는가를 따져보면 И поэтому нужно смотреть на расстояние, да, между моими словами, мыслями, поступками. 거리가 멀면 멀수록 И чем дальше расстояние будет между ними, больше, 위선자죠. значит, мы лицемеры. 이해되셨습니까? Понятно, да, что я имею в виду? 전도자로서 고민 중에 하나가요. Вот, будучи 중요한 고민이죠. проповедником, да, обычно они должны больше всего беспокоиться о чем? 교회의 입이에요. Это когда мы же являемся устами церкви, 많은 설교를 해요. но проповедуем много. 항상 고민하는 게 И 뭐겠어요? поэтому прежде всего всегда должны о чем беспокоиться? 내가 말한 그대로 То, что я говорю, 나는 살고 있는가? живу ли я, как я говорю? 이 문제예요. Проблема в этом. 딱 일치하면 좋은데 Как хорошо было, если бы все это совпадало. 항상 거리가 조금씩 있단 말이에요. Но всегда вот все равно какие-то расстояния между ними есть. 그래서 그 дистанция. 거리가 좁을수록 좋은 거고 Хорошо, 멀수록 конечно, 위선이 되는 거예요. если дистанция все будет уже, а чем дальше, я становлюсь лицемером. 신앙생활은 입으로 하는 것이 아닙니다. Поэтому духовную жизнь мы проводим не устами. 신앙생활은 지식으로 하는 게 И не с 아니에요. помощью знаний проводим духовную жизнь. 행위입니다. 행위. Только делами. 그 지식이 행위로 우리를 끌어내요. Вот эти знания, они должны отражаться в делах наших. 참된 믿음은 Поэтому истинная вера, 올바른 행위라는 걸 끌어내게 돼 있어요. она должна привлекать вот это вот правильные поступки. Да? 그래서 하나님은 입술의 말을 보는 것이 아니고 Поэтому Господь будет смотреть не на слова уст наших, 우리 행위를 보는 거예요. а смотрит на наши дела, поступки. 그래서 하나님의 나라는 말에 있지 않고 Поэтому и 능력에 сказано, что 있습니다. Царство Божие не в слове, а в силе. 우리가 얼마나 우리의 입을 잘 Насколько мы 통제하느냐 должны контролировать свои уста, 이게 это 중요합니다. очень важно. 입에도 필터가 있어야 돼요. Даже фильтр мы должны ставить на свои уста. Фильтр. 우리 정수기에 필터가 있는 Вот 것처럼 так же, как очиститель воды есть фильтр, 뭐 해야 될 말, что нужно, слова есть, которые нужно сказать, 하지 않아야 될 말, где-то воздержаться, 지금은 해서는 안 되는 말, либо сейчас не надо говорить, 지금 꼭 해야 되는 либо 말, сейчас нужно непременно 이런 сказать. 것들을 잘 걸러서 Мы даже 말을 해야 можем все 되는 это 거예요. уметь хорошо фильтровать и 그냥 говорить. 생각나는 А то, 대로 как я подумал, сразу высказываю. 다 말하는 게 그리스도인의 삶이 Все 아니단 высказываю, 말이에요. это не подобает христианам. 항상 말하는 Всегда. 거는 조심해야 됩니다. Очень мы должны быть осторожны в своих словах. 그래서 오죽하면은 И более того, 말하는 바는 행하지만은 행위는 본받지 말라. когда сказано, что берите пример что с их слов, но только в делах их не берите. 유다서 пример. 유다서 15절에 보면은요. В книге Иуда, 15 стихе, 하나님께서 심판하실 때에 когда будет суд Божий, 경건치 않은 자를 심판하셔요. Он будет судить неблагочестивых 근데 거기 людей. 놀라운 말이 Но есть 있는데 удивительное слово там. 경건치 않은 일도 심판하는데 Он даже будет судить неблагочестивые дела, 그들의 말까지 심판한다고 되어 и 있어요. слова их будут судить их. 유다서 15절 한번 Давайте откроем 찾아볼까요? Иуда 15 стих. Страница 186. Читаем. «Сотворить суд над всеми и обличить всех между ними нечестивых во всех делах, которое произвело их нечестие, и во всех жестоких словах, которые произносили на него нечестивые грешники». 그러니까 여기 경건치 않은 일, 행위하고 강팍한 말을 심판한다 그랬죠? То есть он будет судить, да, вот эти нечестивые слова, дела их. 자,
데살로니가 후서 2장 Давайте 17절 тогда 보시면 2 Фессалоникийцам, 2 глава, 17 стих. 2 Фессалоникийцам, 2장 17절 2 глава, 17 стих. Читаем. «Да утешит ваши сердца и да утвердит вас во всяком слове и деле благом». 자, 여기 보면은 하나님께서 너희 마음을 위로하시고 То есть Бог утешит слова, сердца ваши. 여러분 항상 출발은 마음입니다. Всегда любое начало идет от сердца. 그 다음에 모든 선한 일과 말에 굳게 하시기 Затем 바랍니다. утвердит вас во всяком слове и деле благом. 마음에서 말과 일이 나오거든요. Поскольку слова и дела исходят от сердца нашего. 골로새서 3장 17절 Колоссянам 3:17. Читаем. «И все, что вы делаете, словом или делом, все делайте во имя Господа Иисуса Христа, благодаря через Него Бога и Отца». 여기도 말에나 일에나 말 빠지지 않지요. Здесь, смотрите, здесь не только дела, но и слова имеется в виду. 언어와 행위가 하나님의 영광을 범했고 То есть именно слова наши, да, и дела, они способствуют славе Божией. 민족의 질서도 다 무너진 거예요. А если этого не будет, значит и порядок полностью будет рушиться. 자, 여기를 안 찾아보겠습니다. 4장으로 돌아갑시다. 4장. Колоссянам? 아니 이사야서는 4장. Возвращаемся к Исаии, 4 глава. 오늘 4장까지 제가 끝마치려고 Мы хотим 4 생각하는데 главу также сегодня охватить. 4장 작죠. Короткая глава, 짧은데 중요한 내용이 но 담겨져 там очень 있어요. важное содержание. 4장 2절부터 Со 2 стиха 6절까지 и до конца 읽어볼게요. читаем. «В тот день отрасль Господа явится красоте и чести, и плод земли величие и славе для уцелевших сынов Израиля. Тогда оставшиеся на Сионе и уцелевшие в Иерусалиме будут именоваться святыми, все вписаны в книгу для жития в Иерусалиме. Когда Господь омоет скверну дочерей Сиона и очистит кровь Иерусалима и среды его духом суда и духом огня, и сотворит Господь над всяким местом горы Сиона и над собранием ее облака, и дым во время дня, и блистание пылающего огня во время ночи, ибо над всем чимом будет покров. И будет шатер для осенения днем от зноя и для убежища и защиты от непогод и дождя». 자, 여기 보면은 4장 3장 1절부터 4장 1절까지는 하나님의 심판을 애언했어요. С 3 главы по 4 главу 1 стихе, да, до этого стиха пророчествуется суд Божий. 근데 여기 4장 2절부터는요. А уже со 2 стиха 4 이렇게 главы 반대예요. тут наоборот уже идет. 심판하는 중에서도 하나님의 구원이 있을 것을 얘기하고 있어요. Здесь говорится о 하나님의 구원. том, и что во время суда есть спасение Божие. 그래서 오늘 배운 거를 딱 정리를 하면 И поэтому, если подытожить то, что сегодня проходили, 하나님의 심판과 구원입니다. 3장 значит, мы 4장. можем сказать, что речь идет о суде Божьем и о спасении. 그날에 여호와의 싹이 아름답고 영화로울 Что в тот 것이다. день отрасли Господа яйца красоте и чести. 여호와의 싹이 아름답다. Что отрасль Господа будет прекрасна. 여호와의 싹이 뭘까요? А что такое отрасль Господа? 여기 싹 Отрасль, что значит? Ну, как бы сход. 뭐 예수님이에요. Иисус 예수님. Христос же отрасль, да? 그래서 예수님의 초림과 재림을 동시에 지금 얘기를 하고 있는 Здесь 겁니다. одновременно говорится под отраслью первое и второе пришествие Его. 여기 러시아 말로 Отрасль. 오드라슬리 Да. 단어 기억해 보셔요. Запомните это слово отрасль, часто 이사야 ассоциируется. 잡아두시고 Оставьте здесь закладку. 이사야 성경 11장 11 1절, глава Исаии, 6 стих. 11:6. 11장 1절입니다. 1절. Извините, первый стих. Первый стих 11 главы. «И произойдет отрасль от корня Исеева, и ветвь произрастет от корня его». Произрастает. 이새의 줄기에서 한 싹이 난다. 즉 И произойдет отрасль от корня Исеева. 이새가 다윗의 아버지잖아요. Исей, это же отец Давида, да? 거기서 한 싹이 난다. Оттуда отрасль произойдет
одна отрасль. 여기 싹은 Здесь под отраслью, 다윗에게 약속한 메시아를 얘기해요. здесь имеется в виду Мессия, обещанный Давида. 그 뿌리에서 한 가지가 나서 결실을 할 И от 것이다. корня выйдет ветви и будет приносить плоды. 근데 여호와의 신이 Но Дух Господень 함께 역사를 하는 겁니다. почиет на нем, то есть будет вместе действовать. 여호와의 신이 누구예요? А Дух Господень 성령이잖아요. это Святой Дух, да? 그러니까 예수님이 사역을 하실 때에 То есть когда будет идти служение у Иисуса, 훗날 사역을 하실 때도 то есть и в будущем, когда будет идти служение, 모든 능력이 성령의 능력을 행하시는 거예요. 그래서, 성령으로 능력을 행하시는 вся 거예요. его сила будет проявляться через действие Святого Духа. 이해되셨죠? Понятно, да? 그러니까 하나님께서 예수님에게 성령을 기름 붓듯 하셨다. 성경에 이렇게 돼 있거든요. То есть как Иисус будет помазан, да, Богом, 그래서 как в виде Духа Святого. 예수님이 하신 말씀과 Поэтому слова 그 Его, 모든 행동들은 성령의 능력이 나타난 겁니다. во всех делах Его мы должны увидеть силу Духа Святого в 그것이 проявлении. 11장 1절에도 애언이 돼 있는 거예요. В этом первом стихе, вот 11 главы, идет пророчество. 10절 한번 봐보세요. 11장 10절. 10 стих тут же посмотрим. «И будет тот день, корню Исееву, который станет как знамя для народов, обратятся язычники, и покой его будет слава». 이거 천년 왕국 때 얘기예요. Кстати, о тысячелетнем царстве идет речь, 이새의 뿌리에서 한 싹이 난다. что вот один отрасль выйдет от корня Исеева, произойдет, 만민의 기호가 될 것이라는 거죠. и он станет как знамя для народов, 그래서 열방이 그에게로 돌아온다. и народы обратятся, 그래서 язычники 여기 обратятся к нему. 싹이라는 말이 예수님의 초림과 재림 혹은 예수님 И 자신을 поэтому мы 얘기하는 приходим 겁니다. к выводу, что под отраслью имеется в виду первое, второе пришествие Иисуса, либо имеется в виду сам Иисус. 그래서 오드라슬이라는 단어를 성경에서 한번 찾아보면은요. Если еще поискать слово отрасль в Библии, 이사야 성경 53장 даже в 1절에 53 보면 главе Исаии, в первом стихе, 53, 53장 2절입니다. второй стих, 53 глава, второй стих. Читаем. «Ибо он зашел пред ним, как отпрыск, и как росток из сухой земли. Нет в нем ни вида, ни величия, и мы видели его, и не было в нем вида, который привлекал бы нас к всему». Росток, как отрасль, отрасль, только ты. 대문자죠. 네, 대문자로 안 적어졌어요. они. 예, 예. 여기도 마찬가지예요. Здесь тоже под росток, росток. 라스독이라고 돼 있는데 원어는 똑같아요. 싹 그 아까 그 너 이사야서 original에 일정하고 там тоже 원래 다 употребляется. 똑같은데 단어만 조금 번역할 때 달리한 거지 같은 겁니다. Один и тот же смысл, это отрасль. Единственное, что вот здесь перевели как росток. 원어는 같아요. Но в оригинале там одно и то же слово 그래서 отрасль. 여기도 지금 이사야 53장 예수님에 대한 유명한 Мы 예언이잖아요. знаем, что 53 глава Исаии содержит знаменитое пророчество об Иисусе. 스가랴 성경 3장 한번 보세요. Захария 3 глава. 또이 오드라스라는 Там 단어. тоже есть такой отрасль. Захария 3 глава. 3장 8절에 보면 В 8 стихе, 3.8, страница 915. Елена Кремутерова. 예. 그럴 거예요. Читаем. «Выслушай же, Иисус, иерей великий, ты и собратья твои, сидящие перед тобою, мужи-знаменатели, вот я привожу раба моего отрасль». 내 종 순을 나게 하리라. Я привожу раба моего отрасль. 6장에도 있어요. Так и 6 главе есть. 6장 12절. 6 глава, 12 стих. «И скажи ему, так говорит Господь Саваоф, вот муж, имя ему отрасль. Он произрастет из своего корня и создаст храм Господень». 여기 Произрастает. 6장에서는 1차적으로 여호수아를 가리키지만은 근본적으로 예수님을 가르칩니다. А в 6 главе здесь идет указание на Иисуса Навина, но, как правило, имеется в виду Иисус Христос. 에레미야 성경 23장 5절 한번 봐보세요. Теперь посмотрим Иеремия, 23 глава, 5 стих. Иеремия 23장 5절. 3, 5. 뭐 다 장절 기억 못 하셔도 돼요. 다만 Не обязательно 여호와의 запомнить. 싹이라는 말이 이 말이 예수 그리스도를 가리킨다는 얘기입니다. Где что написано. 23장 5절에 Но 보면 главное, запомните, что речь идет об Иисусе Христе. Слово 23장 отрасль. 5절. 5 стих нашли, да, 23 главы Иеремии. Так. Читаем.
Вот наступают дни, говорит Господь, и восстанет Давиду отрасль праведную. 여기도 마찬가지죠. Да, здесь тоже слово отрасль, 다윗에게 한 의로운 가지를 일으킬 것이다. что праведную ветвь восстановлю. 이것도 천년 Отрасль. 왕국 때 될 일이에요. 천년 Это тоже 왕국. будет происходить в тысячелетнем царстве. 33장 봐보세요. 33 глава. 예레미야 33장 Иеремия 33 глава, 15절. 15 стих. В те дни и в то время возвращу Давиду отрасль праведную. 같은 얘기입니다. Об одном и том же говорится. 자, 16절도 한번 봐보세요. 16 стих тут же. В те дни Иуда будет спасен, Иерусалим будет жить безопасно, и нарекут ему имя Господь оправданий наших. 그래요? У нас нет этого слова. 네, 없어도 Но ничего, разницы. 자, 그래서 어찌됐든 하나님께서 Итак, Господь Бог 메시아를 준비하시는 겁니다. подготовит 메시아가 올 Мессию 거라고 얘기를 и 했고 говорит о том, что придет Он. 약속대로 오셨고 Он действительно по обещанию Божьим 그래서 пришел. 어떤 구절에서는 그게 초림을 얘기하기도 하고 В каком-то стихе здесь говорится о первом пришествии Иисуса. 많은 구절이 Но в основном 재림을 стихи, 얘기합니다. 천년 они 왕국을 얘기하는 거예요. Указывает на тысячелетнее царство, на второе пришествие Иисуса. 그리고 이스라엘 민족에게 예수님이 오시면 구원의 기회가 주어져요. И если Иисус придет к израильскому народу, дается шанс на спасение. 이사야 성경 4장 3절 보시면은 4 глава 3 стих Исаии. Тогда оставшиеся на Сионе и уцелевшие в Иерусалиме будут именоваться святыми. Все вписаны в книгу для житья в Иерусалиме. 자, 여기 예루살렘에서 생존한 자들 Уцелевшие в Иерусалиме. 그 중에서도 Среди них также 뭐 생명책에 이름이 기록된 사람들이죠. эти люди, которые имена их написаны в книге жизни, да? 사실 누구 말하겠어요? То на самом деле о ком идет речь? 역사 В 속에서 истории. 요한계시록 7장에 Как в 7 главе, первое, то есть Откровение Иоанна, 14만 4천을 얘기하는 겁니다. 144 이게. тысячи иудеев. 이 사람들이 Вот они как 구원받는 раз 거예요. получат спасение. 144 тысячи. 그 다니엘서 12장 1절 한번 봐보세요. Давайте откроем Даниила, 12 глава, стих 1. Даниил, 12, 1. Страница 877. Читаем. 읽어봅시다. Игорь, 12장 читай. 1절. Восстанет в то время Михаил, Князь великий, стоящий за сынов народа твоего, наступит время тяжкое, какого не бывало с тех пор, как существуют люди до сего времени, но спасутся в это время из народа твоего все, которых найдены будут записанными в книге. 엄청난 환란이 있을 때에 Когда будет огромная великая скорбь, 7년 환란을 얘기합니다. тяжкое время это 7-летняя скорбь. 네 백성 중 물은 책에 기록된 모든 자가 구원을 얻을 Но 것이다. спасутся в это время из народа твоего все найдены в книге. 요게 14만 4천 얘기하는 А здесь 거예요. речь идет о 140 тысяч. 7년 환란 전 3년 반 동안에 두 감람나무의 전도로 14만 4천이 구원받을 것을 지금 얘기하고 있는 겁니다. Значит, речь идет о том, что в первой половине 7-летней скорби, да, благодаря двум ветвям, проповедованию их 144 тысячи евреев получат 이 спасение. 사람들이 생명책에 이름이 기록이 돼 있는 И их 거예요. имена будут записаны в книге жизни. 자, 그래서 그 전 3년 반입니다. Это первая половина 7-летней скорби. 3년 반, 전 3년 반 중반기, 아니 7년 환란 중반기에 То есть в середине вот эти 7-летней скорби, там, 적그리스도가 성전에 앉아서 내가 하나님이다 그래요. Антихрист восядет в храме, да, и скажет, что он Бог. 데살로니가후서 2장에. Как написано в 2 Фессалоникийцам, 2 главе. 그때부터는 И с этого времени 14만 4천이 하나씩 다 죽입니다. они всех убьют, вот эти постепенно, из этих 140 тысяч иудеев. 후 3년 반 동안에 14만 4천은 전부 Поэтому 순교합니다. во время второй половины, за 3,5 года, вот эти все евреи
умрут как мученики за веру. 그래서 14만 4천의 순교가 있습니다. Поэтому 144 тысячи мучеников за веру. 요한계시록에 보면 그게 뚜렷하게 В 나타나요. Откровении об этом очень четко написано. 오늘 뭐 그 얘기를 하려고 한 것은 Но я не об 아니고 этом хотел сегодня говорить. 이스라엘에게 구원의 기회가 다시 주어진다는 얘기를 지금 하고 То есть и 있습니다. говорится о том, что израильтянам будет дан будет шанс опять на получение спасения. 정확하게 7년 환란 때 이런 일이 Точнее, 벌어져요. это будет во время 7-летней скорби. 로마서 11장 К Римлянам 11 глава. 로마서 11장 5절 5 стих. Мгм. 읽어봅시다. Читаем. Так и в нынешнее время по избранию благодати сохранился остаток. 여기 은혜로 남은 자 이스라엘 얘기입니다. По избранию благодати. Здесь речь идет об Израиле. 머릿속에 딱 정리해 두셔요. Если поэтому четко упорядочиться в голове, 로마서 9장부터 11장은 с 9 главы к Римлянам по 11 главу 이스라엘에 대한 하나님의 섭리를 얘기하는 거예요. говорится о Божьем провидении насчет Израиля. Да? О 이해되셨죠? пророчестве Божьем об Израиле. 왜 이 얘기를 하게 되냐면 Почему Бог говорит об этом? 바울이 복음을 전하니까 이방인들이 구원을 계속 받아가는 거예요. Когда Павел благовествовал, да, вот язычники получали спасение, 바울은 유대인이에요. а Павел-то иудей. 이방인 구원받는 거 보면서 И глядя на как язычники получают спасение, 마음에 근심이 있어요. все стал переживать в душе. 내 민족, А что же будет с моим 유대인들, народом? 하나님의 선민 이웃이- 유대인들은 어떻게 될 Это же 것인가. избранный Божий народ. Что с ними будет? 그걸 고민하고 있다고 Он мучился 로마서 над этим 9장에 얘기를 하거든요. вопросом. Об этом говорит в 9 главе к римлянам. 그래서 바울에게 계시를 준 И Бог 겁니다. дал откровение Павлу, 하나님이 그들도 기억하고 있는 что 거예요. Бог и их помнит. 그들에게도 다시 구원의 기회가 주어질 Также 것이라는 и 얘기를 하고 им будет 있어요. дан шанс на получение спасения. Вот о чем 그것이 речь. 로마서 9장부터 Вот об 11장까지 этом говорится 얘기예요. с 9 по 11 главы. 그래서 로마서 Римлян. 9장 9장에는 А потом в 9 главе 9 стихе к римлянам. 이스라엘의 과거에 대해서 이 얘기를 하고 있어요. 이스라엘의 과거. В 9 главе говорится о прошлом Израиля. 그들은 하나님과 언약이 있는 백성이라는 Этот 거. народ был в обетовании Божьем. 자, 로마서 В 10장에는 10 главе к римлянам 이스라엘의 현재 상태를 얘기하고 있는 говорится о 거예요. нынешнем состоянии Израиля. 그들이 메시아를 계속 배척하고 있는 Что 거예요. вот они сейчас без конца отвергают Мессию. 그 다음에 로마서 А 11장에는요. вот 11 главе к римлянам 이스라엘의 미래를 얘기하고 있는 говорится уже 거예요. о будущем Израиля. 별로 어렵지 않지요. 기억하기 쉽지요. Несложно, да и легко запомнить. 그냥 이렇게 기억을 하세요. 이스라엘의 과거, 현재, 미래를 9장, прошлое, 10장, 11장에 적어놨다. Настоящее и будущее как раз описано с 9 по 11 главы к римлянам. 기본 골격으로 요거를 딱 마음에 두고 읽으면 이해가 Основной 쉽게 вот 돼요. этот костяк держите в голове и будете читать, вам уже будет понятно, о чем идет речь. 자, 그래서 11장 5절에 И 11 главе 5 стихе 미래의 일을 얘기하는 거예요. говорится о будущем. Так? 이제도 은혜로 택하심을 따라 남은 자가 있다는 거예요. Так и в нынешнее время по избранию благодати сохранился остаток. 그 유대인에 대한 모든 애언이 성취가 되어가지고 더 이상 이스라엘에게 남은 애언이 없다고 얘기한 수많은 사람들이 있었어요. 역사 Было дело в том, 속에서. что в истории было много людей, которые говорили, все, история с Израилем закончилась, все, ничего не осталось у них в будущем. 루터, Вот Мартин Лютер, 칼빈, Кальвин, 대부분의 사람들이 그때 당시에 вот они 가톨릭도 в то время, и 마찬가지고 католики тоже. 유대인에 대한 은혜가 Все, 끝났다. благодать для иудеев закончилась. 더 이상 그들은 이제 하나님과 상관이 Все, 없다. они больше не имеют никакого отношения к Богу. 그들에게 이제 주시려고 하는 은혜가 И вот та благодать, которую Бог хотел дать им, 교회로 넘어갔기 перешла 때문에 на церковь. 교회는 И церковь 영적 이스라엘이다. это духовный Израиль. 이런 말이 나오는 거예요. Вот так стали говорить. 영적 이스라엘. Духовный Израиль появился. 사실 영적 이스라엘이라는 말 속에는 Фактически, когда говорят духовный Израиль, 유대인에게는 더 이상 하나님의 은혜가 Да. 베풀어지지 않는다는 얘기가 тем 포함되어 있는 самым 겁니다. они имели в виду, да, что иудеям больше не будет никакой благодати. 근데 영적 이스라엘이라는 표현은 성경에 Но 없어요. в Библии нет этого выражения, духовный Израиль. 그 바른 표현 Это 아닙니다. неправильное выражение. 왜냐하면 Почему?
성경에는 В Библии, 이스라엘에게 더 이상 은혜가 없는 것처럼 보이지만 да, кажется, да, на первый взгляд, что больше не будет никакой благодати для Израиля, 바울의 계시를 통해서 но через откровение-то Павла, 그들에게도 계시가 남아있고 이루어질 Да. 일이 있다는 것이 지금 나타나 откровение 있잖아요. насчет них осталось еще, вот будет пророчество, что Бог еще работает, 근데 будет 역사 работать с 속에서 ними. 열리지 않았기 때문에 그들이 이걸 몰랐던 Но 거예요. поскольку в истории это не открывалось, они не знали об этом. 교회는 영적 이스라엘이 아니고 Церковь не является духовным Израилем. 교회는 교회예요. 이스라엘과 전혀 달라요. Церковь не имеет никакого отношения к 그 Израилю. 고린도전서 То есть 10장에도 отличается то есть от Израиля. Так, 분명하게 в 10 главе 1 Коринфянам 구약 시대에는 четко написано, что в ветхозаветное время 유대인과 나머지 이방인 두 줄기예요. вот это две ветви были, да, иудеи, и остальные это язычники. 근데 고린도전서 10장에 보면은 Но в 1 Коринфянам 10 главе 새로운 게 생겨요. новое появилось там. 유대인, Иудей, 이방인, язычник 하나님의 교회가 생기는 и 거예요. Церковь Божия. 구별해놨어요. Все идет разделение там. 우리는 영적인 이스라엘이 아닌 Поэтому мы 거예요. не относимся к духовному Израилю. 그래서 영적인 이스라엘이라는 표현을 혹시 뭐 신앙 서적 같은 걸 읽다가 보면은 이건 잘못된 Если вы 표현이라는 걸 알아야 слышите, как в 됩니다. церквах там пасторы говорят о духовном Израиле или в 잘못된 литературе, это вообще неправильно они понимают и 그리고 неправильно говорят. 대부분의 책이 그렇게 말하고 있어요. Большинство 대부분의 книг, 책이. кстати, так и говорят о духовном Израиле. 이스라엘에 대한 하나님의 говорят, 역사는 끝나지 что- 않았어요. А мы знаем, да, что история Божья по отношению к Израилю, она не завершилась. 자, 우리 지금 교회 시대잖아요. Вот мы живем во время церкви, во время церкви. Да? 그러면은 이방인만 구원받습니까? А что тогда только язычники получают сейчас спасение? 민족적으로는 이방인의 구원 받는 시대죠. Да, если взять по народам, действительно такое время, когда язычники получают спасение. 유대인은 도무지 구원을 못 받습니까? А что, иудеи вообще не смогут получить спасение? 아닙니다. Нет. 민족적으로 그들이 Как? 구원받는 때는 Это 아니지만 не время, когда чтобы как народ Израиль получил сейчас спасение, но 개인적으로 по отдельности, 얼마든지 индивидуально, 구원받을 수 있어요. сколько угодно евреи могут получить спасение. 이해되셨죠? Понятно, да? 구약 시대를 우리가 선민 시대다, 이스라엘의 시대다 그래요. Про ветхозаветное время говорит, что это время избранное израильского 그럼 народа. 그때는 이스라엘만 구원받냐 그 А что 말이에요. тогда только израильтяне получали 이방인은 спасение? 구원받지 못합니까 그때? А что тогда невозможно было язычникам получить спасение? 민족적으로는 이스라엘이 구원받는 Это 시대지만 верно, да, что как народ Израиль тогда получал спасение. 이방인도 개인적으로 язычники 원하는 자는 По 구원받습니다. отдельности, кто желал, получали спасение. 이해되셨죠? Понятно, да? 제일로 그 그림자로 나와 있는 게요. Вот как прообраз там есть. 레위기 23장에 보면 Левит, книга Левит, 23 глава. 절기에 대한 얘기가 Там же о 나오잖아요. праздниках идет речь, Господи. 처음에 이제 6월절부터 시작해가지고 Начиная от Пасхи, первого праздника, 오순절까지 네 절기가 지나가요. до Пятидесятницы 4 праздника 그 다음에 이제 проходит. 22절에 В 보면은 22 стихе 23 главы. 읽어봅시다. Давайте читать 22 стих. Когда будете жать жатву на земле вашей, и дожинай до края поля твоего, когда жнешь, и оставшегося от жатвы твоей не подбирай, бедному и пришельцу оставь это, я Господь, Бог ваш. 자 여기 보면은 땅에 떨어진 거 줍지 말아라. Не собирай то, что остается на земле от жатвы. 가난한 자하고 객들을 위해서 객이 Бедному и 이방인들이거든요. пришельцы. Пришельцы это язычники. 그들의 몫이 있다는 거죠. То есть их еще оставь, их долю. 요게 22절 이 한 절이요. И вот этот один только стих 22 교회 시대를 얘기하고 있는 говорит 거예요. о 교회 시대. времени церкви. 그 다음에 Затем уже 23절에 в 보면은 23 стихе, 나팔절, 24 о празднике труб говорится. 그 다음에 속죄절, Затем день 그 очищения, 다음에 장막절이 있어요. затем праздник кущи. 요 세 절기는 뭐예요? Вот эти остальные праздники, о чем говорят? 이스라엘을 위한 절, 이스라엘의 구원을 위한 절기입니다. Эти все праздники для спасения Израиля. 그래서 여기 절기 속에서도 이스라엘의 этих праздниках 구원이 애언이 돼 Мы 있어요. видим пророчество о спасении Израиля. 예, 그렇게 이해를 하시면 Понимаете, 되겠고 вот так. 로마서 11장 25절 가봅시다. Давайте вернемся к Римлянам, 11 глава, 25 стих. К Римлянам 11:25. 이건 우리가
가끔 집회 중에 찾지요. Мы находим этот стих иногда во время семинара. Читаем. «Ибо не хочу оставить вас, братья, в невидении о тайной силе, чтобы вы не мечтали о себе, что ожесточение произошло в Израиле отчасти, до времени, пока войдет полное число язычников». 이방인의 충만한 수가 들어온다. 교회 시대를 얘기하거든요. Пока войдет полное число язычников, речь идет о времени церкви. 이것이 구약 시대에는 감춰져 있었던 А 거예요. ведь за это время это было скрыто, это было тайно, 그래서 비밀이라고 얘기를 и 한 поэтому 거고. сказали, что это тайна было. 그때는 이스라엘이 대부분 완고하게 거절합니다. В то время же Израиль то ожесточение проявил, отвергал Господа. 근데 26절에 보면은 И вот в 26 стихе. 그리하여 온 이스라엘이 구원을 Весь 얻으리라. Израиль спасется. 여기 베스라는 말이 무슨 말이에요? Что означает слово «весь» тут? 이스라엘 사람 하나도 빠짐없이 다 구원받는다는 말이 아닙니다. Здесь имеется в виду, что каждый израильтян, все, да, они получат спасение. 왜? А почему? 여기는 지금 Здесь же 9장, 10장, 11장은 9, 10, 11 главы. 어떤 개인에 대한 얘기가 Здесь не 아니에요. имеется в виду, что об индивидуальном человеке речь идет. 이스라엘 민족에 대한 Здесь 얘기예요. говорится об Израиле как о одном народе. 그러니까 온 이스라엘이 구원받을 수 있도록 된다 그 말이에요. То есть имеется в виду, что будет шанс дан всему Израилю получить спасение. 그 중에 합당한 자가 구원을 받는데 14만 4천인 И 거예요. вот достойный из них получит спасение как раз 144 тысячи. 그래서 26절에 인용된 말씀도 마찬가지예요. И поэтому то, что в 26 стихе цитируются эти слова, то же самое. 구원자가 시온에서 오고 Придет от Сиона Избавитель. 야곱 즉 이스라엘입니다. То есть под Иаковом имеется в виду Израиль. 경건치 않은 것을 И 돌이키시겠고 отвратит нечестие от Иакова, то есть Израиля. 그 이스라엘에게 구원이 베풀어질 것을 얘기하고 Здесь 있는 говорится о том, 거예요. что будет дано спасение Израилю. 그래서 그 7년 환란 속에서 이스라엘 민족에게는 다시 한번 구원 얻을 기회가 주어집니다. Итак, мы знаем, что в течение, во время семилетней скорби Израиля еще один раз будет дан шанс на получение спасения. 그리고 구원자가 천년 왕국 속에 들어가요. И спасенные войдут в тысячелетнее царство. 부활해서 들어갑니다. 부활해서. Воскреснув, они Да. войдут туда. 7년 환란 전반기에 구원받고 후반기에 순교하고 В первой половине, в середине семилетней скорби получают спасение, во второй половине они умирают как мученики. 환란 끝에 부활입니다. 그들의 부활. И в 14만 конце 4천의 부활. семилетней скорби у них будет воскресенье, у этих 그리고 천년 140 왕국으로 тысяч. 들어가는 거예요. И они уже воскресшие войдут в тысячелетнее 그럼 царство. 천년 왕국에 누가 들어가겠어요? А кто еще входит в тысячелетнее царство? 구약 속에서 구원받은 사람들 Спасенные из Ветхого Завета. 대부분 В 유대인이겠죠. основном-то иудеи будут. 그 다음에 14만 4천 들어가겠죠. Потом эти 144 тысячи 그 войдут. 다음에 교회 들어가겠죠. Затем Церковь Божья входит. 신약시대 구원받은 사람. Спасенные люди новозаветное 요 время. 부류가 들어가요. 그 다음에 또 Вот 누가 этот 들어가요? народ. А еще кто входит? 육체로 구원받은 이스라엘들. Вот израильтяне, которые спасенные, телом спасенные. 스가랴 성경 14장에 보면은 В Захарии 14 главе, 찾아볼까요? давайте найдем. Захария 14 глава. 스가랴 성경 13장입니다. 13 глава Захарии, 8절입니다. 8 стих. «И будет на всей земле, говорит Господь, две части на ней будут истреблены, вымрут, а третья останется на ней». 유대인 3분의 1은 죽어요. А 2/3 из иудеев погибнут, и 근데 будут истреблены, 3분의 1은 а 1/3 часть 남고요. останется. 그들이 9절에 보면은 И они, как написано в 9 стихе, 불을 통과합니다. 불을 они 통과. должны пройти через огонь. 그러니까 큰 환란을 То 당하게 есть 되죠. пройдут через огромный скорбь. 여기 3분의 1이 남는다 그랬어요. Написано, что 1/3 останется. 이 사람들이 И эти люди, 혈통적으로 유대인이고 7년 환란에서 그러니. 살아남은 사람들이에요. а это будут иудеи, это выжившие во время семилетней скорби. 요게 이제 마태복음 24장에 이렇게 표현이 되어 있어요. От Матфея так выражен в 24 главе. Матфея 24 глава. 13절에 В 보면 13 стихе. 그러나 Претерпевший же 끝까지 견디는 자는 구원을 얻으리라. до конца спасется. 자, 끝까지 견디는 자가 А 누구냐? кто такие претерпевшие до конца? 여기서 말하는 구원이라는 거는요. Здесь под спасением имеется в виду
те, 육체의 구원을 말합니다. которые плотью спасутся, да? 영혼 телом. 구원을 말하는 게 Вот не 아니에요. имеется в виду спасение души, спасение плоти имеется в виду. 왜냐하면은 Почему? 여기 답이 여기 이렇게 있어요. Ответ здесь такой. 21절부터 С 21 стиха 22절 읽어봅시다. и 22 читаем. «Ибо тогда будет великая скорбь, какой не было от начала мира до ныне и 7년 환란을 얘기해요. о 7-летней скорби идет речь. И 근데 если бы не сократились те дни, то не спаслась бы никакая плоть, но ради избранных сократятся те дни». 모든 육체가 구원을 못 얻을 것이다. Что спасение получит не вся 근데 плоть. 환란 받는 날짜를 하나님이 딱 조금 줄여주셨어요. Но Бог сократил вот эти немножко эти дни скорби. 그 육체로 3분의 1이 구원을 받는 거예요. Поэтому 1/3 вот спасается. Это те, которые спасались плотью. 여기 22절에 육체로 구원을 얻지 못할 것이지만은 또 이 하나님이 спасла- 날들을 감해줬다고 돼 То 있잖아요. не спаслась бы никакая плоть, но Бог сократил те дни. 뭐 정확하지는 않지만 Ну, конечно, не четко это, но 무슨 날을 감해줬을까? какие же дни Он сократил? 이런 것도 какие дни сократил? 궁금하잖아요. Наверняка кого-то интересует это. 보세요. 다니엘서 보면은요. Даниилу нужно это связать с Даниилом. 다니엘서 12장에 이런 말이 있어요. В 12 главе есть такие слова у Даниила. 11절 11 стих. Давайте 읽어보겠습니다. читаем. «Со времени прекращения ежедневных жертв и постановления мерзости запустения пройдет 1290 дней». 매일 성전에서 제사 드리는 것을 폐하고 멸망케 하는 미운 물건을 세운다 그랬잖아요. Значит, ежедневная жертва будет прекращена. 요게 언제 이 얘기라는 거예요. Что за время это будет описывается в 11 여기, стихе? 여기 잡아두시고 Оставьте закладку здесь. 9장 한번 봐보세요. 예, 다니엘서 9장. 9 глава Даниила, 다니엘서 9장 27절에 в 보면 27 стихе. Читаем. «И утвердит завет для многих от нас седмина, а половине седмины прекратится жертвоприношение, и на крыле святилища будет мерзость запустения, и окончательно предопределенная гибель постигнет опустошителя». 자, 많은 사람 그가 적그리스도입니다. 그는 Значит, он, это кто? Это антихрист. 한 일해 동안 7년의 언약을 굳게 세우죠. Утвердит завет для многих от нас седьмин в течение 7 лет. 마지막 한 일해고 7년 환란을 얘기합니다. Здесь имеется в 기간입니다. виду последние, значит, 7 лет. это 그 7-летний 일해의 скорбь. 절반의 우상을 세운다 그랬잖아요. Половине седьмины, значит, будет поставлен мерзость запустения. 적그리스도의 우상을 성전에 딱 Как я 세우는 говорил, что в середине 사람들이 великой 경배케 한다고 скорби 말이에요. будет поставлен этот антихрист в храме, чтобы люди приходили, поклонялись ему. 근데 다시 12장 11절 보시면은 А если теперь возвратиться в 12 главу 11 стих, 12-11. 매일 드리는 제사를 폐하고 Со времени прекращения ежедневных жертв 멸망케 한 미운 물건을 세울 때부터 환란 딱 중반기잖아요. и постановление мерзости запустения, то есть прямо посередине 7-летней скорби, 그 다음부터 1290일이에요. вот тогда уже начинается отсчет 1290 дней. 근데 여기 숫자가 좀 달라요. Но здесь отличаются цифры. 자, 후 3년 반이니까 Поскольку вторая половина 7-летней скорби, 며칠이에요, 며칠? 3,5 года, это сколько дней? 1년이 360일이에요. Если 360 дней было в году, 요한계시록에 1260일이라 그랬거든요. 1260일. в Откровении написано, что это 13장에 보면은 1260 дней в 13 главе. 360 곱하기 3.5 하면은요, 1260일이에요. 360 умножить на 3, это будет 1260. 근데 여기 보면은 А здесь 환란 написано, 중반부터 왜 почему цифра отличается. 1290일, 30일이 더 많잖아요. Чуть на 30 дней больше получается. 1290 дней, а не 60, да? На 30 дней больше. 이거 어떻게 이해를 해야 Как 되냐면 это все понимать? 마태복음 24장에 24 главе от Матфея. 육체로 구원 얻는 사람들을 위해서 날짜를 감해줬다. Бог сократил те дни для того, чтобы как можно больше людей получили спасение плотью. 얼마만큼 На 감해줬어요? сколько дней Он сократил? 30일 Именно 감해준 거, на 30 30일. дней.
이해되셨는지 Понятно. 복잡한데 Немножко сложновато, но надеюсь, кто понял, 하여튼 так 30일을 понял. 감해준 거예요. Во всяком случае, на 30 дней 만약에 요 сократил. 30일 안 감해줬으면 다 죽어요. Если бы не сократились те дни на 30 дней, все бы погибли. 그래서 30일을 감해줬기 때문에 유대인 3분의 1이 남아서 천년왕국에 들어가는 Сократил на 거예요. 30 육체로 дней, 구원받고. поэтому одна треть иудеев, они получают спасение плотью и идут тысячелетие царства. 이해되셨죠? Понятно, да? 그래서 복잡한 것 같아도 사실 кажется, 이렇게 сложно. 쭉 성경 자세히 Но если 들여다보면 우리가 логически 정확하게 알 посмотреть на 수가 Библию 있어요. внимательно, можем четко знать. 그래서 이스라엘 민족에게 구원의 기회가 주어질 것을 이사야 성경이 지금 미리 얘기를 하고 있는 거예요. Исаия заранее в 4 3절에. главе пророчествует, что израильтянам будет дан шанс на спасение. 그리고 그것을 제가 자세하게 풀어서 다니엘 это 성경, подробно 요한계시록을 찾아서 지금 얘기를 한 Пытался это 거예요. раскрыть, эту тему мы находили в Данииле, там, Захарии. 자, 그 다음에 이제 보면은 Далее 이사야 성경으로 가봅시다. возвращаемся к Исаии, 4 여러분 главе. 머리를 좀 복잡하게 해드리는 것 같은데 Мне кажется, я немножко усложнил вам все, но 이사야 성경에 보면은 читая Исаию, 여호와의 싹이 아름답고 영화롭다 그랬죠. вот здесь, да? 아니, 그 И 2절에. во втором стихе написано, что отрасль Господа явится красоте и чести. 근데 이 여호와의 싹은 예수님을 가리키는데 И мы поняли, что под отраслью имеется в виду Иисус Христос. 4절에 보면은 В 4 стихе 이는 주께서 심판하는 영과 소멸하는 영으로 시온의 딸들의 더러움을 씻고 이렇게 돼 있죠. омоет скверну дочерей Сиона Господь и очистит кровь Иерусалима от среды его духом суда и духом огня. 그러니까 예수님이 오시고 То есть придет Иисус, 그 안에 성령의 역사가 나타나는 거예요. и через него будет действовать Дух Святой. 그래서 심판하고 소멸하는 영으로 나타나십니다. И вот явится как в виде Духа суда и Духа огня. 소멸은 불태우는 거잖아요. Но если огня, это имеется в виду, что сгорит, да, 그래서- это уничтожится. 요렇게 그러니까 성령이 예수 안에서 함께 역사하셔서 심판이 오는 겁니다. То есть суд приходит, когда будет совместное действие Духа Святого вместе с Иисусом. 그래서 여기 심판하는 영, 소멸하는 영 그랬는데 Вот у нас написано Дух суда и Дух огня, то есть Дух уничтожения. 자, 심판을 왜 해요? А зачем нужно суд производить? 성령이 오시면 То есть, когда приходит Дух Святой, мы 죄를 знаем, 깨닫게 하시잖아요. Он даст осознать о грехе 그 다음에 죄를 정결케 했다는 것을 알려주시잖아요. и даст нам понять, что вот этот грех уже очищен. 성령의 주된 역할이 뭐냐면 Основная роль этого Духа Святого в чем заключается? 회개입니다. 회개. Приводит нас к покаянию, 그 다음에 믿음이에요. а затем к вере. 회개하고 믿도록 역사하시는 것이 То есть 성령이에요. именно Дух Святой действует так, что мы покаялись и уверовали в Евангелие. 근데 유대인들이 안 Но 받아들이니까 поскольку иудеи не принимали, 심판하는 영으로 он приходит как Дух суда. 그 다음에 소멸하는 И 영 как 그러면은요 Дух огня приходит. 불로써 깨끗하게 То 씻는 есть 걸 얘기하는 огнем 거예요. он будет все очищать. Вот о чем 그래서 имеется в виду. 어찌됐든 그 마지막 때에도 Во всяком случае, в последние времена 예수님이 오시고 приходит Иисус 성령의 역사가 나타난다. и будет проявляться действие Святого Духа. 그러면서 거기 이제 5절에 보면은 И в 5 стихе, 5절 6절에 보면은 и 6. 이스라엘의 성막에 나타난 성령의 모습을 얘기를 해요. Здесь говорится об облике Духа Святого, явленном над скинем собрании. 여기 Скинии. 보면은 낮이면은 구름, Вот помните, да? 구름과 연기, днем 밤이면 화염의 빛을 Огонь, и во время 만드시고 ночи там 모든 облако и 영광의 дым. 천막을 덮으실 것이고 5절에 그렇게 돼 있죠. В 5 стихе написано. 요거 뭐 얘기하는 То есть 거예요? обо всем, 5 стих о чем говорит? 광야에서 Когда в пустыне было 불과 облако 구름 기둥으로 이스라엘을 인도한 걸 지금 네. 얘기하고 있잖아요. и облако огненное, как они ввели израильский народ в пустыне. 그러니까 구름 기둥과 불 기둥도 결국은 성령의 그림자였던 거예요. Поэтому можно сказать, что и облачный, столб огненный, это на самом деле это действие Святого Духа. 그래서 마지막 때에 Итак, в последние времена 이제 구원을 받은 사람들이 있는데 будут спасенные люди. 죄를 그들이 회개하는 사람들이고 죄 용서를 받고 Это люди, которые покаялись в своих грехах, получили прощение грехов, 예수님을 받아들이면 принявшие Иисуса Христа. 하나님이 불과 구름으로 이스라엘을 보호하고 인도하신 것처럼 그들을 이끌어 가실 것이다. 그 Вот так же, 말이에요. как Бог когда-то вот вел израильский народ с помощью столпа огненного и
облачного, также и Дух Святой ведет нас уже в этой 그래서 жизни. 이스라엘을 보호하신다는 약속입니다. То есть идет обещание, что Израиль будет защищен. 그래서 이스라엘 사람들 광야에서 구름 기둥과 불 기둥을 보면서 아 하나님이 인도하시고 하나님이 우리를 보호하신다라는 것을 실제로 이스라엘이 눈에 보이는 그것들로 표현한 거예요. Четко, да, своими глазами видя вот это столб огненный и облачный, знали, что Бог есть у них, что Он ведет их, защищает. 자, 그리고 이제 이 성령이 나왔으니까 Но поскольку речь идет о действии Духа Святого, 성령의 능력이라는 것이 어떤 거냐? в чем заключается сила Святого Духа? 요거 한번 우리가 정리해 볼 필요가 있어요. Давайте здесь подытожим. 성경 안에서 성령의 능력이 도대체 Вот. 뭐냐? Что означает сила Святого Духа в Духе Святом? 이거는 다음 시간으로 В 넘길게요. следующий раз об этом поговорим. 자, 오늘 중요한 건 뭐예요? Сегодня что мы важно уяснили? 2장부터 5장까지는 천년 왕국과 관계가 되어 있는데 Как я говорил, что со 2 по 5 главы все сказано, все это имеет отношение к тысячелетнему царству. 3장은 А 3 глава 유다의 죄악에 대한 하나님의 심판. о суде Божьем, да, над злодеяниями иудеи. 그 다음에 4장은 4 глава, 심판하시는 중에도 구원의 은혜를 베푸신다. что среди суда Бог дает вот эту благодать спасения. 그 얘기입니다. 아, 그래서 맞다, 하나님 3장 4장은 하나님의 심판과 구원 이렇게 하면 아주 3, 4 쉬워져요. это суд Божий и спасение Божие. 제가 여러분 그냥 그거는 읽으면서 알 수 있는 것이고 Значит, это просто читая, вы можете это, об этом узнать. 혹시 우리가 알아야 될 것들이 있으면 다른 성경과 비교해서 제가 필요하면은 찾아서 설명드리겠습니다. Но по возможности, если нам нужно, я буду сравнивать еще с другими местописаниями из Библии. 그래서 다음 시간에는 Поэтому в следующий раз, 4장에 나타난 것처럼 성령이 как уже 어떤 능력을 упоминается, 행하는가 이거를 성경에서 쭉 찾아서 한번 정리를 하고 5장으로 갑시다. будем говорить о действии Святого Духа. По Библии будем находить. 네, 여기까지 말씀드릴게요. Вот до сюда все. 질문 있으신가요? 오늘 드린 말씀 중에서. Есть ли какие-то вопросы среди прослушанного сегодня? 제가 그 이스라엘 역사 7년 중반, 후반 날짜를 감한 거 이런 얘기를 한 거는 그 부분에 대해서 질문이 많아요. Почему я часто останавливаюсь на вот этой великой скорби, да, как Израиль, что пройдет? Часто задают вопросы. 많은 분들이 이렇게 정확하게 그 Вот эту четкую картину многие люди не могут представить. 잘 정리가 안 되는 것 Вот. 같아요. 그래서 다시 Из-за 한번 этого 얘기 я 드렸습니다. повторяю, чтобы вы имели четкую картину. 질문 없으면 끝내겠습니다. Хорошо, если нет вопросов, завершаем. 하나님 감사합니다. Господь, благодарим Тебя. 하나님의 말씀을 올바로 이해하고 Дай нам 깨어서 правильно 살아가도록 은혜 베풀어 Нужны слова 주시옵소서. Твои, Божьи, Господь, чтобы жили всегда бодрствуя. 가까이 다가온 집회를 통해서 또 주님의 역사를 경험할 수 있도록 우리 가운데 Господь, 함께 мы в ожидании 해주시옵소서. Твоего действия, Божия, на ближайшем библейском семинаре, действия среди нас. 주 예수 그리스도 Во имя 이름으로 Господа Иисуса Христа мы 기도드립니다. молимся. 아멘. Аминь.